거룩하신 하나님 아버지 감사합니다. Святой Бог Отец, полный любви и благодати, мы благодарим Тебя. 저희들 하루 일과를 마치고 주님의 말씀을 상고하고자 한 자리에 모아 주셔서 감사합니다. Благодарим, Господь, что дал нам завершить сегодня рабочий день и собраться здесь, чтобы вместе исследовать Слово Твое Божие. 3일 동안 증거되는 하나님의 말씀을 귀 기울여 듣고 이것이 그러한가 생각하는 심령을 부어 주시옵소서. Дай нам, Господь, внимательно слушать те слова, которые будут доноситься здесь в течение 3 дней, и размышлять серьезно, действительно ли это так. 고개 숙여 기도하는 모든 분들 말씀을 듣고 성경적인 믿음, 참된 믿음 얻도록 은혜 가운데 역사하여 Если, 주시옵소서. Господь, сиди в благодати, чтобы все, кто сейчас склонил головы, чтобы они действительно, слушая Слово Божие, обрели истинную веру по Писанию. 이 시간 주 성령께서 온전히 주장하여 И 주시옵소서. просим в этот час, чтобы Духом Святым Ты полностью вел нас, руководил нами. 우리를 구속하시고 부활하신 주 예수 그리스도의 이름으로 И во имя 기도드립니다. искупившего нас и воскресшего Господа Иисуса Христа возносим эту молитву. 아멘. 아멘. 예, 성경 요한복음 5장 39절 Давайте откроем 찾겠습니다. Писание, Евангелие от Иоанна, 5 глава, 39 стих, 5:39. Страница 106. 별다른 말씀 안 드리더라도 성경 찾으면 다 같이 함께 읽는 걸로 약속합니다. Давайте без всякого упоминания, если мы называем какое-то местописание, это означает, что мы все вместе читаем, хорошо? 자, 읽어보겠습니다. Давайте читать 39 стих. «Исследуйте Писание, ибо вы думаете через них иметь жизнь вечную, а они свидетельствуют о мне». 자, 우리가 무엇 때문에 학교에서 공부하는가? Вопрос, для чего человек учится в школе? 공부를 하는 목적을 아는 사람은 Человек, который знает цель, для чего он учится, 더 열심을 내어서 공부할 수 있습니다. он может проявить больше усердия, чтобы хорошо учиться. Так? 오늘 저녁에 우리는 무엇을 위해서 이 자리에 모였을까? Таким образом, для чего мы сегодня вечером собрались? 성경을 상고하기 Для 위해서입니다. того, чтобы разбирать Писание. Так? 성경을 상고하는 것이 나에게 어떤 유익이 있느냐? А какую пользу мне это даст разбирать Писание? 자, 여기 어떻게 돼 Как 있습니까? тут написано? 너희가 성경에서 영생을 얻는 줄 생각하고 성경을 상고한다 그랬죠. Ибо исследуйте Писание, ибо вы думаете через них иметь жизнь вечную, сказано. 성경을 상고한다. 즉 하나님의 말씀을 찬찬히 생각해 본다 그 말이에요. Исследуйте Писание, это означает внимательно размышлять над Словом Божьим. 그 так? 목적이 무엇이냐라고 나와 И 있는데 тут сказано, для чего мы это должны делать. 성경에서 영생을 얻는다 Вы 그랬습니다. думаете через них, то есть через Писание, иметь жизнь вечную. 이게 성경을 읽는 목적입니다. Это значит, здесь мы видим цель чтения Библии. 여기서 한 가지 알 수 있는 사실이 있죠. Есть один факт, который мы можем узнать. 왜 우리가 영생을 얻어야 되느냐? А для чего мы должны иметь жизнь вечную? 우리가 이 땅에 태어나서 70년, 80년의 인생을 살다가 죽어서 땅에 묻히면 끝나는 인생이 아니라는 거죠. Тем самым хочется сказать, что наша жизнь не заканчивается тем, что мы, живя на этой земле 70-80 лет, умираем, погребают нас, и на этом все. 성경의 주장에 따르면 Если следовать, на что настаивает Библия, 우리는 하나님 형상대로 창조가 мы 되었습니다. созданы по образу Божьему. так? 하나님은 죽음이 없고 영원하신 У 분인데 Бога нет смерти, Он вечный. 하나님 형상대로 지음을 받은 사람도 영원히 존재하기 때문입니다. И так человек, созданный по образу Божьему, существует также вечно. Он 성경은 бессмертен. 우리가 한 번 태어나서 죽는 인생이 아니라고 말합니다. И Библия говорит о том, что вот однажды мы рождаемся, не только умираем, да, вот этим не заканчивается. 하나님이 영원하신 것처럼 Вот так же, как Господь Бог вечен. 하나님 형상대로 지음을 받았기 И 때문에 поскольку мы также созданы по образу Божьему, 사람은 영원한 존재이다. и человек является вечным существом. 성경은 이렇게 말하고 있습니다. Библия вот так говорит нам.
자, 그래서 Поэтому 인생의 목적도 성경을 기록한 목적과 И 같습니다. поэтому цель жизни человека, да, она схожа с целью написания Библии. 나는 왜 이 세상에 무엇을 위해서 태어났는가 그랬을 때 Когда задаем вопрос, для чего я родился в этот мир, 영생을 얻는 것이 목적이니까 а поскольку цели написано, что это иметь нужно жизнь вечную, 목적을 분명하게 하고 답을 찾아갈 필요가 있어요. и поэтому стоит нам четко определиться с целью, да, и найти ответ на это. 여기서 말하는 영생은 Здесь под жизнью вечной имеется в 막연하게 виду. 오래 산다, 장수한다는 걸 말하는 것이 아닙니다. А здесь не имеется в виду просто абстрактное долгожительство на этой земле, да, что он будет долго жить. 물론 그런 의미도 있지만은 Конечно, этот смысл тоже вкладывается. 근본적으로 하나님의 영광을 하나님과 함께 누리는 삶을 얘기하는 겁니다. Но в основе своей говорится о том, что мы должны иметь наслаждаться с Богом славою. Вот что имеется в виду здесь. 이 말씀을 누구에게 하고 А 있습니까? кому адресованы эти слова? 바리새인들과 지금 이 얘기를 하고 있거든요. Сейчас Господь общается, разговаривает с фарисеями. 왜 바리새인들에게 이와 같은 말씀을 А вот 하셨을까요? почему Иисусу нужно было сказать подобные слова фарисеям? 성경을 상고하는 목적을 그들은 알고 있습니다. Они знали цель, для чего исследовать нужно Писание. 인생의 목적이 무엇인지 알고 Они 있습니다. знали также о жизненной цели, 그런데 유감스럽게도 но, к 그들은 сожалению, 방법적인 오류를 가지고 있는 у них 겁니다. были ошибки в плане методов и способов. 그래서 방법이 틀린 То есть 거예요. методы у них отличались, 그들은 неправильно были. 율법을 잘 지키면은 영생을 얻고 천국 가서 영생을 누린다고 생각한 거예요. Они же считали, что нужно хорошо соблюдать законы, и тогда ты будешь иметь жизнь вечную, и будешь наслаждаться вечной жизнью в Царстве 그래서 Небесном. 방법적으로 틀린 그런 어떤 잘못을 범하면은 안 됩니다. Но нельзя же ведь совершать такие неправильные ошибки в плане методов и способов. 보통 하나님을 믿고 십계명을 잘 지키면 된다고 생각해요. Обычно люди как думают, что нужно хорошо, правильно веровать в Бога, соблюдать все законы, 러시아에서 заповеди. 만나는 적지 않은 사람들이 하나님을 믿고 교회를 다니면서 착하게 살면 천국에서 영생을 누린다 이렇게 생각을 해요. А вот почему-то немало количество россиян не думает так, что нужно совершать много добрых дел, соблюдать законы, и тогда ты будешь наслаждаться вечной жизнью в Царстве Небесном. 모두 다 바리새인의 И 모습입니다. получается, они очень схожи с фарисеями, так? 성경에서 영생을 얻는다 그랬어요. Если написано, что через Писание будем иметь жизнь вечную, 이 성경은 곧 내게 대하여 증거하는 и 것이로다. написано, что вот это Писание, оно свидетельствует о мне. То есть Иисус говорит, 성경에 계시된 예수 그리스도가 누구인가 정확하게 알아야 영생을 얻게 돼 있는 겁니다. то есть человек будет иметь жизнь вечную, когда будет четко знать об Иисусе Христе, явленном или написанном в Библии. 그래서 특별히 우리 시대에는 И особенно в наше время 성경에 기록된 예수 그리스도를 올바로 알고 믿는 것이 매우 중요합니다. очень важно, да, нужно знать хорошо об Иисусе Христе и верить в Иисуса, который описан в Библии. Вот. 하나님을 믿습니까? 그러면은 И когда задаешь вопрос, вы веруете в Бога, 하나님을 믿는다고 말하는 사람이 아주 많아요. конечно, очень много людей отвечают, что они веруют в Бога. 그런데 어떤 하나님을 믿으세요? Но 그러면 когда задаешь вопрос, а в какого Бога вы веруете, 내용이 달라요. тогда содержание уже будет отличаться. 하나님이라고 하는 포장지는 같은데 Вот упаковка под названием Бог одна и та же, 이 포장지를 열어보면은 но когда раскрываем эту упаковку, 제각기 다른 하나님을 믿고 то 있어요. есть получается, что каждый верует в своего, только в другого Бога. 이름은 하나님이라고 해요. Название только одно, что это Бог. 근데 성경에 계시된 하나님이 아닌 Но это не 거예요. тот Бог, который явлен в Библии. 우리가 하나님을 믿어야 된다면 Если нам нужно веровать в Бога, 어떤 하나님을 믿어야 될까요? тогда в какого Бога мы должны верить? 성경에 계시된 하나님이에요. Бога, явленного в Писании. Вот 내 такого 마음에 Бога. 확실하게 믿는 하나님이 아닙니다. Это не тот Бог, который я верую точно в сердце своем. 성경에 계시된 하나님. Именно Бог, открытый, явленный в Библии. 하나님을 믿는 모든 사람들은 성경을 가지고 있습니다. Все верующие в Бога люди, они имеют Библию. 이건 하나님의 말씀이잖아요. А это же Слово Божие.
그래서 이 Поэтому- 말씀과 일치되었을 때에 И когда идет совпадение с этим словом, 올바른 믿음이라고 말할 수 있고 можем сказать, что да, у него правильная вера, 그 사람에게 영생이 주어진다는 것을 우리는 и да, 인정합니다. мы признаем, что да, ему дана жизнь вечная. 그래서 올바로 알고 믿는 것이 중요해요. Поэтому очень важно правильно знать и веровать. 사람들이 Да? 믿는 것이 중요하다고 얘기하는데 Люди будут говорить, что важно веровать. 정확하게 얘기하면 А если ведь точнее сказать, 올바로 알고 믿는 것이 중요한 거예요. очень важно правильно знать и веровать. 그래서 여기 Поэтому 성경에서 영생을 얻는 줄 생각하고 성경을 상고했다. 이건 아주 훌륭한 일이거든요. это замечательное дело, когда человек исследует Писание, ибо он думает через них иметь жизнь вечную. 우리는 함께 성경 구절을 찾고 Мы вместе будем искать местописание из Библии, 눈으로 직접 확인하고 своими глазами точно будем лично удостоверяться, 입으로 함께 읽고 то есть устами будем вместе произносить, читать, 과연 이 말씀이 그러한가 함께 생각해 보자고 여러분들을 초청한 и 겁니다. будем вместе размышлять, действительно ли это так. Вот для этого мы вас пригласили. 제가 하는 얘기도 И то, что я буду говорить, 성경과 일치하는지 여러분들은 스스로 생각해야 вы 됩니다. должны сами подумать, насколько это совпадает с Библией. Да? 생각하지 않는 사람은 Кто не хочет думать, 성경과 다른 믿음을 갖게 тогда 됩니다. будет иметь веру, отличающуюся от Писания. 자, 성경에서 영생을 얻는다. Итак, через Писание будем иметь жизнь вечную. 인간의 문제는 Ведь проблема человека, 매우 큽니다. она глобальная просто, большая. 조금 비슷한 관점에서 요한복음 3장은 이렇게 말하고 있습니다. Примерно с похожей точки зрения Евангелие от Иоанна, 3 глава, гласит так. 요한복음 3장 3절입니다. 3 глава, 3 стих. Иоанна 3:3. Читаем. Иисус сказал ему в ответ: «Истинно, истинно говорю тебе, если кто не родится свыше, не может увидеть Царствие Божие». 성경에서 진실로 진실로 이렇게 표현했을 때는 강조법입니다. 중요하다 그 말이에요. Когда в Библии встречается вот подряд два слова «истинно, истинно», то есть подчеркивается, насколько это важно, да? 자, 예수님께서 И тут, итак, Иисус 사람이 거듭나지 아니하면 하나님 나라를 볼 수 없느니라. сказал, что если кто не родится свыше, не может увидеть Царствие Божие. 여기 거듭나다라는 말이 좀 어렵잖아요. Немножко сложно, кто первый раз слышит, родиться свыше. 하늘에서 난다. То есть родиться с небес, с неба, 위로부터 난다. сверху родиться. 더 쉽게 얘기하면 Если еще попроще сказать, 다시 태어난다 그 말이에요. это возродиться, родиться 자, заново. 무엇이 다시 태어난다는 А что 거예요? должно родиться заново? 하나님 형상을 닮은 영혼이 다시 태어나야 된다 그 То 말이에요. есть имейте в виду, что душа, подобная Божьему образу, должна родиться свыше. 우리가 Еще раз. 인생 중에서 풀어야 되는 중대한 문제가 있는데 Вот есть важный вопрос, который каждый человек должен решить в своей жизни. 다시 태어나야만 된다면 Если действительно нужно родиться только еще раз, 사람의 상태는 어떻죠? а человеческое состояние какое? 다시 태어나야 된다. Нужно родиться еще раз. 죽은 상태다 그 То есть 말이에요. получается, значит, сейчас ты в мертвом состоянии. 즉 하나님과 관계가 끊어진 상태다 그 То есть 말입니다. такое состояние, когда отношения с Богом у тебя прерваны. 하나님과 관계가 깨어진 상태로 우리는 이 세상에 То есть мы 태어납니다. рождаемся в этот мир, да, когда отношения с Богом у нас уже прерваны. 자세하게 뒤에 말씀드리겠지만은 Я, конечно, об этом буду подробнее говорить позже. 우리가 하나님과 관계가 깨어진 것은 죄로 말미암았습니다. Но наши отношения с Богом прерваны из-за грехов наших. 그래서 우리는 Поэтому, 육체적으로 살았지만 хотя мы по плоти живы, 영혼은 죽은 자예요. но душа у нас мертвая. 하나님과 관계가 또 깨어진 멸- 상태. То есть отношения с Богом прерваны. 그런 사람이 반드시 다시 태어나야 된다 그랬을 때에 И когда говорим о том, что такой человек должен непременно родиться еще раз, 이건 우리의 몸을 얘기하는 게 и 아니고 здесь говорится не о нашей плоти, 우리의 영혼을 здесь 얘기합니다. речь идет о нашей душе и 여기 духе. 7절에 보면은 седьмом 6절 7절 보죠. 6-7 стихи читаем.
Рожденное от плоти есть плоть, а рожденное от духа есть дух. Не удивляйся тому, что я сказал тебе, должно вам родиться свыше. 육으로 난 것은 육이요 Рожденное от плоти есть плоть, 성령으로 난 것은 영이다 а 그랬습니다. рожденное от Духа Святого есть Дух. 7절에 В 7 стихе. 내가 내게 거듭나야 하겠다 하는 말을 기이 여기지 Не 말라. удивляйся тому, что я сказал тебе, должно вам родиться свыше. 놀라지 말아라. То есть не удивляйтесь, он 내가 говорит. 너희에게 거듭나야 된다고 얘기를 했는데 Вот я вам сказал, что нужно родиться свыше. 무엇이 거듭나야 된다는 А что 얘기예요? должно родиться свыше? 영혼이 거듭나야 Чтобы 된다는 Дух 얘기라고 твой 있는 родился 겁니다. свыше. 자, 그런데 어떻게 거듭나요? Только как идет рождение свыше? 성령의 역사로 거듭난다 이렇게 돼 있잖아요. То есть сказано, что по действию Духа Святого идет 성령으로 난 рождение. 것이 영이라 Потому что 그랬으니까 сказано, рожденное от Духа есть Дух. 우리가 왜 이렇게 성경 말씀을 들어야 Вот 되느냐? почему должны слушать вот эти слова из Библии? 성경에 계시된 하나님은 Потому что Бог, явленный Библией, 주된 특징이 말씀하시는 하나님이에요. имеет такую основную особенность, что у нас Бог говорящий. 그래서 이렇게 말씀을 듣는 것은 И поэтому то, что мы слышим Слово вот так, 죽은 영혼이 다시 살아나도록 하나님이 정하신 유일한 방법이다 그 это 말이에요. единственный способ, определенный Богом, да, чтобы мертвый дух воскрес. ожил. 진리의 말씀을 들을 때에 Когда будем слушать Слово истины, 성령의 역사로 내 영혼이 다시 살아나는 일이 있다는 겁니다. имеется в виду, что благодаря действию Духа Святого, да, рождается заново Дух мой. 그 사람에게 하나님이 영생을 선물로 주신다 이 말입니다 지금. И имеется в виду, что Бог такому человеку дает дар жизни вечной. 그래서 이 니고데모와의 대화의 결론이 뭐냐면 И вывод вот этого разговора между Никодимом и Иисусом в чем заключается? 사람이 거듭날 때 아주 중요한 요소가 있는데 Вот есть важный фактор при рождении человека свыше, 14절 15절입니다. 14-15 стихи. «И как Моисей вознес змею в пустыне, так должно вознесено быть Сыну Человеческому, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную». 모세가 광야에서 놋뱀을 높이 든 사건이 Вот 있었는데 было событие, когда Моисей высоко поднял змеи на шесте пустыни, 이처럼 인자도 들려야 할 것이다. и так должно вознесено быть Сыну 예수 Человеческому. 그리스도께서 십자가에 높이 달리셨잖아요. Ведь Иисус Христос был высоко распят на кресте, да? Висел. 피를 다 쏟으시고 И Он пролил 돌아가셨습니다. всю свою кровь и умер 우리의 죄를 대속하기 위한 для того, 거예요. чтобы искупить все наши грехи. 그래서 Поэтому 광야에서 뱀을 높이 들었던 것 자체가 훗날 예수 그리스도로 말미암아서 죄를 용서하실 것을 미리 보여주신 겁니다. и то, что в пустыне Моисей вознес змею высоко в пустыне, здесь уже заранее было говорится о том, что когда-то Иисус будет распят на 그래서 кресте 인자가 들려야 된다. 예수님도 십자가에 달려야 되는데 за наши грехи. И так должно вознесено быть Сыну Человеческому, то есть Иисусу Христу. 15절 같이 읽어볼까요? Читаем 15 стих еще раз. «Дабы всякий, верующий в Него, не погиб, но имел жизнь вечную». 이는 저를 믿는 자마다 Чтобы всякий, верующий в Него. 예수님의 십자가 사건입니다. Речь идет о вере в события, связанные со Христом. 이 사실을 그리스도. 믿는 자는 И поэтому всякий, верующий в этот факт, 영생을 얻게 하려 하십니다. будет иметь жизнь вечную. 그러니까 내가 예수님 믿습니다라고 많은 사람들이 말하는데 Вот смотрите, многие люди говорят о том, что они веруют в Иисуса Христа. 질문을 да? 조금만 바꾸면 Вот чуть-чуть поменяешь вопрос. 당황하면서 답변을 Да. 못 하는 Они 거예요. теряются и не могут дать ответ. 예수님을 믿느냐 그러면 자신 있게 얘기를 하는데 Когда спрашиваешь, вы веруете в Иисуса Христа, уверенно отвечаешь, что да. 그렇다면은 거듭나셨겠네요. И когда в таком случае говоришь, в таком случае вы рождены свыше, 그렇다면은 영생을 선물로 받으셨겠네요. или скажешь, в таком случае вы получили в дар жизнь вечную. 자, 그런 질문 받으면 뭐라고 И 답변할까요? когда задают такой вопрос, как вы думаете, что они отвечают? 뭐라고 답변을 할 줄 모르는 То есть часто 거예요. бывает так, что не знают, как ответить. 참 이상하죠. Очень странно тогда. 제가 지금까지 얘기 드린 И 것이 то, что я до сих пор говорил вам, 자, 성경에 있는 것을 말씀드리는 겁니까? 없는 것을 제가 지어내서 하는 я 말입니까? вам говорю то, что написано в Библии, либо я что-то фантазирую, придумываю.
어떻게 판단하시겠습니까? Какое ваше суждение, ваша оценка? 우리가 같이 찾아서 읽었잖아요. Мы же вместе находили, искали, читали, да? 성경에 있는 말을 그대로 한 거예요. То есть как есть в Библии написано слова, мы это все читали, 제 следили. 생각을 더하지 않았습니다. То есть я свои мысли тут не добавил, 자, да? 그래서 Поэтому, 정리하면 итак, если сделать определение, то 사람은 подытожить, 영원한 존재이다. человек является вечным существом, 하나님 да? 형상대로 지음을 받았기 Потому что 때문입니다. создан по образу Божьему. 하나님이 영원하시기 때문에 나도 영원히 존재해요. Бог вечен, и я буду вечно существовать. 그런데 인간에게는 문제가 Но 있어요. у человека есть проблема. 죄로 말미암아서 영혼이 죽었어요. Из-за грехов его дух стал мертвым. 영혼이 죽었다 그 말은 하나님과 화목한 관계가 깨어졌다 그 Когда мы 말이거든요. говорим, что дух стал мертвым, это означает, что всякие мирные отношения с Богом прервались. 그래서 살아있는 동안에 필연적으로 사람은 반드시 거듭나야 И 된다. поэтому при жизни неизбежно каждый человек должен родиться свыше, 영혼이 살아나서 чтобы дух ожил, его, 하나님과 화목한 관계를 이루는 겁니다. чтобы он сформировал как бы гармоничные отношения с Богом. 여기에 결정적인 역할을 하는 것이 예수 그리스도의 십자가입니다. И решительную роль здесь играет крест Иисуса Христа. 예수 그리스도의 죽음, 피 흘린 죽음이 무엇을 말하는지 올바로 알고 믿는 자는 Человек, который правильно знает, что означает пролитие крови Иисусом Христом, и верует, 거듭날 뿐만 아니라 영생을 선물로 얻는다. 지금 он 이렇게 не 얘기하고 только 있습니다. рождается свыше, а как написано, тут будет иметь жизнь вечную 자, в 그래서 виде дара. 하나님께서 사람에게는 Поэтому Бог человеку, 하나님이 모든 것을 창조하셨는데 вот если Бог все сотворил на этой земле, 사람에게는 영원을 사모하는 마음을 주셨다 이렇게 돼 и 있습니다. сказано, что Бог дал человеку вот стремиться к вечности. 전도서 3장 11절에 보면은 В книге Екклезиаста 3:11 영원을 사모하는 마음을 사람에게 넣어 주셨다는 Бог 겁니다. вложил сердце, да, стремиться к вечности. 확인해 볼까요? Давайте проверим, точнее будем. 아니, 성경을 확인하자는 것이 아니고 А нет, не по Библии проверять. 여러분에게 묻는 Я 겁니다. задаю вам вопрос. 몇 살까지 살고 А 싶으세요? вот до скольки лет я бы хотел прожить на этой земле? 몇 살까지 살고 Вы бы 싶으세요? сколько лет хотели прожить на этой земле? 할 수만 있다면 뭐, 100살까지 건강하고 행복하게 살고 싶으시죠? Все равно же ведь по возможности, да, если будет возможность, хочется в здравии, да, прожить до 100 лет. Так ведь? 할 수만 있다면 Если только это будет возможно. 한 500년쯤 살아볼까요? А может быть 500 лет бы нам прожить? 주변을 돌아보세요. Вот оглянитесь вокруг. 하루를 보내면서 오늘 또 많은 사람이 죽었다는 소식을 들었습니다. Все равно мы слышим, да, что за день все равно огромное количество людей умирает. За день. 나도 죽어야 된다는 사실을 알지요. Я знаю о том факте, что я тоже когда-то умру. 근데 내 안에서 뭐가 올라와요? Но все равно что выходит из меня? 안 죽고 싶은 마음이 올라와요. Желание не умереть. 왜 А 그럴까요? почему это происходит? 없는 것은 나올 수 없습니다. Если бы этого не было бы, оно бы не вышло наружу, так? 내 안에 Значит, во мне 안 внутри 죽는 무엇인가 있어요. есть что-то бессмертное. 뭘까요? Как вы думаете, что это? 영혼. Это душа моя, дух 영혼이 있기 мой. 때문에 Есть душа и дух, поэтому 영원을 사모하는 마음이 있는 거예요. есть желание стремиться к вечности. 그래서 인생은 매우 뚜렷합니다. Поэтому 분명합니다. наша жизнь, да, она очень четкая и ясная. 우리가 가는 길은 매우 И 분명해요. наш путь, по которому мы должны идти, очень ясный. 이 땅에서 인생을 보내다가 То есть, живя на этой земле, прожив эту жизнь, 육체의 죽음을 맞이하고 мы встречаемся со смертью плоти нашей. 몸은 흙으로 То есть 돌아갑니다. плоть наша возвращается в прах, 근데 내 영혼은요. а душа моя 어디로 가죠? куда должна идти? 자, 이게 문제잖아요. Вот проблема же в этом. 영생이 있다고 성경이 말하고 있잖아요. Если Библия говорит о том, что есть жизнь вечная, 그래서 전도서 12장 7절 한번 давайте откроем 찾아봅시다. Екклезиаст 12. Екклезиаст 12 глава. 자꾸 여기저기 찾자고 할 겁니다. Я буду вас всегда просить, будем находить местописание тут, 왜 там. 오늘 전해지는 말씀이 성경을 почему? 기초로 하고 있다는 것을 확인하기 위해서예요. Вот тем самым, чтобы сами проверяли, что мои слова сегодня основаны на Писании. 개인의 견해가 아니고 하나님의 말씀이라는 것을 여러분에게 확인시켜 드리고 Я 싶습니다. хочу, чтобы сами вы удостоверяли, что это не мои личные слова, слова Бога. 전도서 12장 7절 Итак, 같이 12 глава 한번 Екклесиаста, 읽어보죠. 7 стих вместе читаем.
7 стих. «И возвратится прах в землю, чем он и был, а дух возвратится к Богу, который дал его». 자, 흙은 여전히 땅으로 돌아가고 Что возвращается прах в землю, чем он и был. 여기 흙이 뭐예요? Здесь под прахом что имеется в виду? 그 다음에 영혼 얘기가 А 나왔으니까 поскольку далее упоминается дух, 이거는 몸을 얘기하는 거예요. значит, имеется в виду плоть наша. 사람의 몸은 흙으로 Да, что 지었거든요. потому что наша плоть создана из праха земного. 그래서 너는 흙이니 흙으로 돌아가라 이렇게 И 말씀하셨어요. поэтому было сказано, ты прах, и прах возвратишься. 그런데 영혼은 А вот дух наш 그 주신 하나님께로 돌아가기 전에 기억하라. возвратится к Богу, который дал его, и до этого помни Господа твоего. 죽음은 육체와 영혼의 분리입니다. Смерть – это отделение нашей плоти от души. Да? 몸은 흙으로 돌아가고 Итак, плоть возвращается в прах, 내 영혼은 а душа моя, дух, 가장 먼저 하나님을 만나게 돼 прежде 있다 그 всего 말이에요. встречается с Богом. 그러니까 Да? 너는 하나님께 돌아가기 전에 하나님 만날 것을 생각하라, 준비하라 그 И 말이에요. поэтому до того, как возвратиться к Богу, ты думай о том, что будет встреча с Богом. Готовься к встретению Бога. 인생의 Бога. 어떤 문제보다 이게 가장 중요하잖아요. Это является важнейшим вопросом в нашей жизни. 왜? Так ведь? Почему? 영원한 운명을 결정하는 문제이기 때문에 Потому что 그래요. данный вопрос решает судьбу вечности. 그런데 이런 것들을 말씀을 따라서 생각해 보는 것은 이 돈을 когда 버는 мы- 일이 아니거든요. А когда человек думает на основе Писания, да, об этих вещах, это не связано с зарабатыванием денег. Да? 그러니까 사람들의 관심을 끌지 못해요. И поэтому люди не интересуются этой темой. 그럼에도 Невозможно. 불구하고 이것은 가장 중요한 일입니다. Тем не менее, это является очень важным вопросом. 내가 돈을 많이 벌어도 Даже если заработаю много денег, 결국 그 돈이 죽음을 넘어가지는 못해요. но все равно эти деньги не могут перейти за грань смерти, да, то есть я не могу с собой взять их. 돈이 주는 기쁨은 기껏해야 몇십 년이에요. Вот эта радость, которую мы получаем от денег, она тянется, ну, максимум на 10 лет, допустим. 세상의 성공이 주는 기쁨도 Так 불과 же 몇십 년일 거예요. И радость от успеха в этой жизни, ну, тянется где-то на 10, может быть, несколько десятков лет. 쾌락이 주는 기쁨도 기껏해야 몇십 년일 거예요. Также всякие развлечения, такие телесные, которые дают радость, они тоже длятся не очень долго, несколько десятков лет. 사람이 피할 수 없는 것이 죽음인데 Человек не может избежать чего? Смерти. 자, 죽음 앞에 섰을 때에 И когда человек предстанет перед смертью, 내가 무엇을 가져갈 수 что 있을까? он может взять с собой? 아무것도 없습니다. Ничего нет. Что может взять? 단돈 1카페이 가도 Даже ни одной копейки не может взять. 옷 한 벌도 못 Ни одну 가져가요. одежду он с собой не возьмет. 그런데 Но 죽음을 넘어서 영원까지 가는 것이 있어요. нужно перейти вот эту грань смерти, да, потом идти до вечности. 뭘까요? И что это означает? 영생. Жизнь вечную. 자, 영원한 생명입니다. То есть там жизнь 자, вечная. 지금 우리는 살아 있어요. Вот сейчас мы живы, 생명이 있어요. есть жизнь в 근데 нас. 이 생명은 몇 년짜리예요? Вот эта жизнь, а на сколько лет она тянется? 오래 продлится. 간다고 하더라도 100년 Даже 정도 если 되겠죠. долго-долго, это 100 лет максимум. 근데 100년짜리 생명이에요. Поэтому жизнь ценой 100 лет. 그런데 영생은 А вот жизнь 지금 вечная, 우리가 가지고 있는 이 생명과는 대조적이잖아요. то есть это идет контраст, да, вот с этой жизнью, которую мы вот сейчас имеем. 영원한 Да. 생명이에요. Она 영원한 생명. связана с жизнью вечной. 우리 사람들에게 영원이라는 것은 어려운 Для 말입니다. человека вообще трудно это понять, слово, что такое вечность, да? 왜 우리가 순간의 Да. 삶을 살기 때문에 그래요. Потому что наша жизнь связана с мгновением каким-то. 하여튼 그런데 죽음이 없는 아주 긴 시간, Но вот и долгое 정도로 время, 얘기합시다. ну, примерно так определим жизнь вечная, это долгое-долгое время, где нет смерти. 그래서 영혼이 하나님께 돌아가기 전에 반드시 기억하라. 하나님을 기억하라. 이 하나님 поэтому- 만날 준비하라 그 말이에요. До того, как Дух возвратится к Богу, готовься к встретению с Богом. 그래서 이 말씀은 И вот это слово 모든 인생에게 всем людям, 각 사람이 каждый человек 사는 날 동안에 풀어야 되는 중요한 문제가 있다는 사실을 생각하게 합니다. подвигает на мысль, да, о том, что есть важный вопрос в жизни каждого человека, который он должен решить при жизни. 이 말이 사실이라면 Если эти действительно слова представляют истину, 물론 사실입니다. конечно, здесь истина есть. 근데 안 받아들이는 사람이 있을 수 있으니까 И поскольку допускается, что есть люди, которые не могут не принять это, 이것이 사실이라면 а это действительно это правда, 가장 중요한 문제이니까
Это важнейший вопрос, поэтому 반드시 이 말이 사실인지 아닌지 확인해야 될 거 아니에요. нужно же все же проверить, вот эти слова действительно представляют правду или нет, 그죠? истину. 그게 지혜로운 것이죠. И в этом будет мудрость. 그래서 우리는 오늘부터 성경을 살펴볼 И 겁니다. поэтому сегодняшнего дня мы будем рассматривать Библию. 정말로 이 성경이 사실이냐? Действительно, эта Библия представляет правду. 하나님의 말씀이라고 우리가 인정할 수 있겠느냐? Мы можем признать, что это Слово Божие. 그러면 어떻게 성경에서 영생을 얻는가? Хорошо, тогда как? Через Библию мы можем иметь жизнь 그런 вечную. 답들을 실제로 얻어야 Мы же на 됩니다. практике должны получить эти ответы. да? 그냥 시계추처럼 아무 생각 없이 교회당 오락가락 하는 것이 잘하는 게 아니에요. Это нехорошо всегда, когда вот, допустим, как стрелки часов пришли, ушли из церкви и все. Ходим только в церковь. 정말로 인간에게 중요한 것을 해결해야 되는 거예요. А нужно решить вот это самое важное для человека, очень важную вещь. 거듭나지 아니하고 하나님 믿는 거 위험한 겁니다. Это опасно, когда человек не родится свыше, да, но верует в Бога. 살아있는 동안에 내가 영생을 얻었다고 말할 수 없으면서 하나님을 믿노라 말하는 거 더 위험한 А еще 겁니다. опаснее, когда он при жизни так и не имеет жизни вечной, да, но говорит, что он верует в Бога. 하나님 실컷 믿고 지옥 가는 수가 있어요. То есть, получается, он вдоволь веровал в Бога, но попадает в ад. 자, 이 성경은 Поэтому эта Библия, 하나님의 말씀이라고 했어요. сказано, что это Слово Божие. 하나님의 말씀을 들은 И 사람들이 поэтому люди, слушающие Слово Божие, 사람의 글로 기록한 거예요. они видят, что это написано словами человеческими. 베드로후서 1장 2 21절. Петра, 1 глава, 21 стих. 베드로후서 1장 21절입니다. Второе послание Петра, 1 глава, 21 стих, страница 178. Читаем. «Ибо никогда пророчество не было произносимо по воле человеческой, но изрекали его святые Божьи человеки, будучи движимы Духом Святым». 여기 성경은 지금 66권을 모아둔 것인데 Вот Библия, 우리가 да? 가지고 있는 성경은 Библия, которую мы держим в руках, там собрано 66 книг. 여러 가지 문학 장르로 기록이 돼 있어요. Они написаны в разных литературных жанрах. 뭐 역사도 있고 Здесь есть исторические книги, 애언도 있고 혹은 пророческие, 시편도 있고 либо даже поэтические книги 그래서 в виде 어떠한 псалма. 문학 형태로 기록이 되었는가에 따라서 그것을 그러한 관점에서 이해를 해야 됩니다. И поэтому, в зависимости от того, в каком жанре литературном они написаны, мы должны понимать эту книгу. 성경에서 애언이 차지하는 비중은 3분의 1쯤 된다 То есть 그래요. говорит, что 1/3 части вот из всей Библии занимает пророчество. 자, 근데 여기서 애언은 그랬을 И 때에 когда здесь написано пророчество, 이걸 성경으로 이해해도 됩니다. можно понимать, что это и есть Библия. 사람의 뜻으로 낸 것이 아니다 Что 그랬죠. оно не было произносимо по воле 사람이 человеческой. 기록을 했지만 Да, человек писал. 사람의 뜻을 적은 것이 아니죠. Но здесь не написано воля человеческая, 자, так ведь? 오직 성령의 감동하심을 입은 사람들이 Но изрекали его святые Божьи человеки, будучи движимым 자, Духом 성령의 Святым. 감동하심을 입는다 조금 어렵죠. Немножко сложно сразу понять, будучи движимы Духом Святым. 자, 이건 내버려 두고요. Давайте это оставим тогда. 나중에 이건 설명하기로 Потом 하고 мы будем объяснять. 자, 하나님께 받아서 말했다. Но изрекали его святые, они получали слово от Бога. 다른 말로 하면 Другими словами, 하나님이 사람에게 마음의 감동을 주셔서 то есть Бог вдохновлял души людские или их сердца, да? 하나님의 말씀하신 바를 받아서 적게 했다 그 말이에요. Подвигал Бог их на то, чтобы они то есть записывали принятые от Бога слова, записывали. 사람의 언어로 기록이 돼 있지만 Хоть и написано человеческим языком, 근원은 하나님이 하신 말씀이다 그 но 말이잖아요. основа, что это сам Бог изрекал эти 자, слова. 그러면 성경의 저자가 А 누구겠어요? кто же является тогда автором Библии? 하나님이셔요. Сам Бог. 하나님이 말씀하신 거예요. Потому что Бог говорил свои 다만 слова. 사람의 손을 통해서 기록했을 뿐이고 보존했을 뿐이에요. Только написаны человеческими руками, да, и сохранены людьми. 성경을 기록한 사람들은 모두 유대인들입니다. Все, кто писали Библию, это иудеи 그래서 были, 유대인들이 то 기록했어요. есть иудеи писали. 그런데 유대인들이 기록한 그것이
모든 사람과 관련이 있는 Но то, 겁니다. что писали иудеи, это имеет отношение ко всем людям. 자, 이렇게 딱 보니까 어때요? 성경이 하나님 말씀입니까? И когда мы вот так вот читаем, мы понимаем, да, что Библия – это Слово Божие. 고개를 끄덕끄덕 하실 수 있겠어요? Вы можете теперь вот так кивать головой, знак согласия, 여기 이렇게 말했는데 если тут так написано, сказано. 믿어지셔요? Вам верится в это? Верится? 믿어지면 얼마나 Как 좋겠어요. было бы хорошо, если бы сразу поверилось. 21세기의 사람들은요, 과학이 발달하고 학문이 Но 발달해가지고요, поскольку 21 век характеризуется развитием науки, знаний, 온갖 잡다한 것들을 알고 있어요. люди обо всем знают, о чем только люди не знают. 더군다나 인터넷, 유튜브 이런 것들이 Да, особенно через 활발하기 때문에 интернет, через YouTube, насколько все это развито сейчас. 필요 이상의 지식을 가지고 있고 И имеет знания вот даже больше, чем нужно. 몰라도 아무 문제 없는 지식까지도 다 가지고 있어요. Имеем даже те знания, которые не представляют никакой проблемы, если мы не будем знать их. 단순하게 이 말씀을 읽고 마음에 성경이 하나님 말씀하고 믿어지는 사람은 거의 없어요. Вот нету почти таких людей, которые просто прочитали бы это слово, да, вот 21 стих, и сказали, да, Библия – это Слово Божие. Таких людей крайне мало. 그럼 어떻게 해야 돼요? А что тогда делать? 어떻게 해야 되죠? Как вы думаете, что нужно делать? 생각하고 Подумать, 확인하고 проверять. 어떻게 Только как? 성경을 읽어보면서 Читая Библию. 이것이 과연 그러한가 생각하라 그 말이에요. То есть имеется в виду, давайте думать, да, действительно ли это так? 생각하고 확인을 해야 됩니다. Нужно думать и проверять. 의심이 많은 시대에 우리가 살고 있기 때문에 그런 거예요. Почему? Потому что мы живем в время, когда много сомнений у людей, 자, скептицизма. 이 성경은요, И это Библия. 66권의 책을 하나로 모아둔 건데 Это одна книга, состоящая из 66 книг. 예수님 오시기 전까지 39권의 책이 있어요. 39 книг, описывающие они писали до пришествия Иисуса Христа. 39권입니다. 39 книг. 그 다음에 예수님 오신 이후에 А уже после пришествия Иисуса Христа 27권이 있어요. 27 книг. 이걸 구약 성경이다, 신약 성경이다 그래요. И мы говорим, что это Ветхий Завет, а это Новый Завет. 근데 기억하기 쉬워요. Ну, легко запомнить. 3 곱하기 9는 Все 3 умножить на 9 – это 27. 27. 그러니까 39 더하기 27은 Значит, 39 плюс 27 будет 66이에요. 66. 66 книг. 구약 성경은요. Поэтому Ветхий Завет, 한마디로 одним словом, 메시아 예수 그리스도께서 오실 것이다. говорит о том, что придет Мессия, Иисус Христос. 신약 성경은요. А Новый Завет 그 메시아가 오셔서 구원을 십자가에서 완성하셨다. говорит о том, что пришел этот Мессия и совершил искупление или спасение на кресте. 그 예수 그리스도에 대해서 얘기하는 거예요. То есть уже Новый Завет говорит об Иисусе Христе. 흥미로운 사실이 있는데 Есть интересный такой факт, любопытный. 자, 올해는 В этом году 2025년입니다. 2025 год еще. 전 세계가 2025년으로 칭해요. И весь мир, значит, рассчитывает, как, что это 2025 год. 그렇게 부르는 근거가 뭐죠? А на основе чего идет это исчисление? 예수 그리스도의 탄생입니다. Рождение Иисуса Христа. 우리가 살아가는 시간 자체가 Само время, которое мы проживаем сейчас, 예수 그리스도를 중심으로 헤아리고 있다는 거예요. все идет, счет идет на основе, в центре этого счета идет Иисус Христос. 근데 성경의 구성도 동일하다는 Но и 거잖아요. в то же время, и то же самое, и вот это, как Библия состоит, то же самое, да? 모든 시간의 주인공은 예수 Что 그리스도입니다. главный 사실은. герой на самом деле всех времен это Иисус Христос. 그럼 성경을 어떻게 기록했을까? Хорошо, а как же тогда записывалась эта книга Библия? 이제 성경에 이제 성경을 쭉 읽어보면은 Когда мы читаем Писание, 땅의 일도 기록이 돼 있고 написано о земных вещах, 하늘의 일도 기록이 돼 а также о 있어요. небесных вещах 근데 написано. 땅의 일은 눈에 보이잖아요. Но земные-то вещи, они видимы нашим глазам, 하늘의 일은 눈에 보이지 а 않잖아요. небесные дела невидимы. 그래서 우리는 이 поэтому- 땅에 사니까 Поскольку мы живем на этой земле, 우리는 보이는 몸을 가지고 и 있으니까 поскольку мы имеем видимое тело, 사물을 어떻게 и 인식합니까? поэтому как мы осознаем все эти предметы, вещи? 보이는 것들을 통해서 전부 다 인식을 해요. Мы все это осознаем через видимое, так? 아, 꽃이구나. Это цветок. 보이는 걸 통해서예요. Через видимое, так? 아, 물이구나. Это вода. 아, 책이구나. Вот книга.
땅에서 살기 때문에 поскольку живем на земле. 보이는 것들을 통해서 모든 것들을 알아차린단 말이에요. Мы все уразумеваем через видимое. 그러니까 поэтому- 뭘 모르겠어요? О чем мы не будем знать? 안 보이는 거는 잘 몰라요. Вот о невидимом будем плохо знать. 21세기 사람들이 빠진 함정이 과학이에요, 과학. Вот есть одна ловушка, которая попадают люди 21 века, она связана с наукой. 나는 성경의 기록을 믿지 못하겠다. Вот я не могу поверить то, что написано в Библии, 왜 못 говорят. 믿는다 그래요? А почему они говорят, что не могут поверить? 과학적이지 않대요. Потому что это не антинаучно, говорят. 그래서 못 믿겠대요. Поэтому невозможно поверить. 자, 근데요. Хорошо, но 과학은 наука ведь, 보이는 것을 연구하는 학문이에요. это наука, она основана на исследовании видимого. 과학은 보이지 않는 것을 연구하는 게 아니거든요. То есть наука не исследует на основе невидимого. 보이는 것을 자세히 관찰해서 Внимательно идет наблюдение за видимым, 어떤 법칙이나 원리들을 и 발견할 수 какие-то 있는 것. принципы, законы 근데 обнаруживаются. 과학이 입을 꽉 다물어야 되는 것이 뭐죠? Но знаете, как наука должна замолчать о чем? 보이지 않는 것. Насчет невидимого. 사랑을 어떻게 과학적으로 분석합니까? То есть как можно с помощью науки, да, вот анализировать любовь, допустим? 할 수 있어요? Возможно это? 우정을 어떻게 과학적으로 Или 분석해요? вот эти дружеские чувства, как можно с помощью науки 우리 영혼 анализировать? 우리 영혼 보이지도 А тем 않는데 более наша душа, она же невидимая. 그거 어떻게 과학적으로 Как 설명을 해요? можно с точки зрения науки объяснить? 모든 것을 과학으로 보려는 함정에 빠져 있습니다. То 현대인들은. есть современные люди, они пали в эту ловушку, да, когда все они хотят увидеть с помощью науки. 과학이 적용되는 것은 보이는 것들이에요. 보이는 Но 것들. наука, она же применяет все видимое только. 보이지 использует. 않는 것은 과학으로 적용해서 해석할 수 Но 없습니다. невозможно вот невидимое с помощью науки объяснить и 자, применить. 성경은 이렇게 기록했어요. И в Библии написано так. 우리가 땅에서 보이는 몸을 가지고 사니까 Поскольку мы живем на этой земле с видимым телом, 보이는 것들을 먼저 쭉 설명을 해주셔요. сначала объясняется о видимом. 왜? Почему? 이런 것들을 통해서 보이지 않는 것들을 설명하려고 그러는 거예요. Это для того, чтобы через видимое объяснить о невидимом. 자, 요한복음 3장 12절. Иоанна 3, 12. 요한복음 3장 12절. 3 глава от Евангелия от Иоанна 3:12. Читаем 12 стих. «Если я сказал вам о земном, и вы не верите, как поверите, если буду говорить вам о небесном?» 자, 여기 보면은 И вот здесь мы читаем. 내가 땅의 일을 말하여도 너희가 믿지 아니하거든. «Если я сказал вам о земном, и вы не верите, 하늘 일을 말하면 어떻게 а 믿겠느냐? как поверите, если буду говорить вам о небесном?» 자, 보이는 일을 말해도 믿지 못하면 Если говорят о видимом, и то не могут поверить. 안 보이는 일을 말하면 어떻게 믿을 수 있겠느냐 А 그랬어요. если буду говорить вам о невидимом, как можете вообще 그래서 우리가 поверить? 성경을 통해서 돌아보고 싶은 거는 Поэтому через Библию на что мы хотим обратить внимание? 보이는 세상이 아니고 Не на этот видимый мир, 보이지 않는 거예요. а на невидимое. 그래서 성경에 보이는 것과 보이지 않는 것의 차이가 있다고 얘기를 И поэтому 했습니다. Библия говорит, что есть разница между видимым и невидимым. 우리는 성경을 통해서 궁극적으로 보이지 않는 것을 말하고 싶은 거예요. 영적인 사실. А мы в конце концов через Библию хотим говорить о невидимом, о духовных вещах. 자, 고린도후서 4장. 2 Коринфянам, глава 4. 고린도후서 4장 2 Коринфянам, глава 4, 18절입니다. 18 стих. Читаем. «Когда мы смотрим не на видимое, но на невидимое, ибо видимое временно, а невидимое вечно». 사도 바울은 이렇게 말하고 기록했습니다. Апостол Павел так сказал и записал. 어때요? 제가 성경과 같은 얘기한 거죠? Итак, я говорю же то, что совпадает с Библией, да? 사도 바울이 우리의 돌아보는 것은 보이는 것이 아니다. Апостол Павел говорит, мы смотрим не на видимое, 보이지 않는 것, но на невидимое. 영혼에 대해서, То есть о душе нашей, 영원한 세상에 대해서, о вечном мире, 하나님 나라에 о 대해서, Царстве Божьем, 하나님에 대해서 о Боге. 보이지 않는 것을 То есть все, что относится к невидимому, 돌아보는 거예요. вот на это мы смотрим. 근데 보이는 것은 Но вот видимое, 잠깐이고 оно временно, 보이지 않는 것은 а 영원하다 невидимое 그랬잖아요. вечно сказано. 저 보이세요? Вы видите меня?
저는 잠깐 이 세상에 존재할 겁니다. Я временно существую на этой земле. 이 책상 보이세요? Видите этот стол? 보이면 잠깐 존재할 겁니다. Также, если, если оно видимо, тоже будет временно 이게 보이는 существовать. 것들의 특징이에요. Это особенность видимых вещей. 안 Да? 보이는 것들은요, А вот что касается невидимого, 영원하다 그랬어요. они будут 영원하다. вечно существовать. 그래서 사람의 영혼도 Поэтому и 영원히 душа 존재하고 человека будет вечно существовать. 천국과 지옥도 안 보이니까 영원히 Царство 존재하고 Небесное и ад тоже невидимо, поэтому вечно существует. 무엇보다도 하나님은 안 보이시니까 영원히 И 존재하고 более всего Бог невидимый, значит, что Он бессмертен 왜 вечно. 우상 숭배하지 말라 Почему 그랬을까요? сказано, не надо впадать в 왜 идолопоклонство? 보이는 상을 만들지 말라고 Поэтому 했을까요? почему сказано, что не надо видимые какие-то вот леса, высоты создавать там? 하나님이 영원하시기 때문에 그래요. потому что 보이지 않기 때문에 그런 겁니다. Бог есть вечный, невидимый. 자, 보이는 하나님은 거짓이에요. Если Бог видимый, это ложный Бог, 하나님은 보이지 않는 а 분이에요. Бог же невидимый. 하나님 좀 보여주시면 쉽게 믿겠는데 하는 사람도 적지 Ведь 않습니다. мало людей, которые говорят, покажите мне Бога, тогда я легко уверую. 근데 왜 하나님 볼 수 Да? 없는 А 거예요? почему же Бога нельзя увидеть? 보이는 것은 잠깐이라고 Потому что 그랬잖아요. временно сказано видимое. 하나님이 나처럼 눈에 보인다면 Если Бог будет так же видим, как я, 그 사람은 죽는다는 얘기죠. это 언젠가 говорит о том, что 죽는다는 он 얘기죠. когда-то умрет. Так? 나처럼 죽는 사람을 하나님하고 떠받들 수 있어요? Можем ли служить такому человеку, как я, который когда-то умрет, и сказать, что это Бог? 하나님이 하나님이시라면 Если чтобы Бог был Богом, 나는 죽어야 되는데 я должен умереть 죽음이 когда-то, 없어야 되고 а у Бога не должно быть смерти. 나는 조그마한데 Если я маленький, 하나님은 모든 것을 아셔야 되고 а если я мало знаю, а Бог должен быть всезнающим. 그런 첫 번째 да? 조건이 뭐예요? И поэтому первое условие какое при этом? 몸이 없어야 돼요. Чтобы тело, плоти не было 내가 у 죽는 Бога. 것은 몸이 있기 때문에 죽는 거거든요. Я же умираю от того, что у меня плоть есть. Так? 근데 몸이 없으면 А если нет плоти, 죽음도 없어요. то и смерти нет там. 아주 쉽게 생각해 봅시다. Поэтому давайте очень просто рассуждать. 몸이 죽는 건 다 알아요. Все знают, что плоть когда-то умрет, так? 자, 근데 사람이 나이가 И 들잖아요. вот когда человек достигает возраста, 그럼 사람의 정신이라든가 마음은 и 어떨까요? тогда что будет с разумом человека, с душой его, 나이 든 сердцем? 할머니에게 물어보세요. Спросите пожилую, очень старенькую бабушку. 내가 나이는 Да. 90이어도 Она скажет, хоть и мне 90 лет уже, 마음은 이팔 да, 청춘이다. но душа у меня молода, говорит, я прямо очень молодая. 뭐예요? Это о чем говорит? 몸은 자꾸 늙어졌는데 Что тело-то оно старело 마음은 постоянно, 변화가 없었다 그 말이에요. а душа оставалась неизменной. 왜? Почему? 이건 영원히 존재하는 것이기 때문에 Потому что 그러는 оно 거예요. вечно существует 그래서 и не стареет. Поэтому 하나님은 보이지 않는 분이에요. И поэтому Бог у нас невидимый. 그래서 요한복음 4장에 Поэтому Евангелие от Иоанна 4 главе 하나님은 영이시니 написано, что Бог есть Дух. 영이라는 말이 어려우면 А если сложно понять, что такое Дух, 보이지 않는다 그 это 말이에요. означает, что Он невидимый. 누가복음 От 24장에는 Луки 24 главе. 영은 살과 뼈가 없으되 У души или у духа нет плоти и костей. 그래서 Да? 하나님은 안 보여야 하나님이 될 수 있는 거예요. 그래서 죽음이 없는 존재가 되는 거예요. Чтобы стать бессмертным, да, вот вечным, он не должен иметь смерти, то 그래서 есть плоти 이것이 не должен иметь. 하나님을 볼 수 없는 가장 중요한 문제예요. Вот поэтому это важный вопрос, почему мы Бога не можем увидеть. 자, 그래서 우리는 보이지 않는 것을 보기 위해서 먼저 보이는 것들을 살펴봐야 И 되는데 чтобы через невидимое, то есть через видимое увидеть невидимое, прежде всего давайте остановимся на видимом. 저는 이런 형태로 얘기를 할 거예요. Я буду следующим образом вам говорить, 성경은 사실이다. что Библия это правда, она говорит 어떤 사실을 правду. 담고 있느냐? Что за правду она включает, Библия? 크게 세 가지를 말하고 Вот 있어요. говорится о трех больших вещах. 첫 번째가 창조하신 사실. Первое говорит о факте сотворения. 하나님이 만드신 거 눈에 다 볼 수 있는 거잖아요. То, что Бог сотворил, это все видимо нашим глазам. 그 다음에 Так. 만드시고 이 세상을 통치를 하시는데 И не только Он сотворил, но теперь и правит этим миром. 성경은 역사적 사실이다. И Библия, она включает исторические факты. 역사적 사실이라면 눈으로 확인할 수 있는 것들입니다. А если исторические факты, значит, все это можем проверить своими глазами. 창조적 사실, 역사적 사실을 말한 이유는 기록해둔 이유는
Вот почему здесь говорится о фактах сотворения Богом этого мира, об исторических фактах, и все это в 가장 Библии. 가장 중요한 보이지 않는 영적인 사실을 사람들에게 말씀하시기 위해서예요. Это все в итоге для того, чтобы сказать о духовных, невидимых вещах, фактах. 그래서 이런 순서로 성경을 살펴보면은 아주 И 쉬워집니다. поэтому, если в таком порядке рассматривать Библию, это будет очень легко понять. 반드시 이렇게 봐야 된다고 말씀드리는 것이 아니고 То есть я не настаиваю, что именно вот в таком порядке нужно обязательно рассматривать. 성경을 바라보는 한 가지 관점을 제가 제시를 한 Я просто 거예요. предложил вам один взгляд, как смотреть на Библию, один 그래서 из взглядов. 지금부터는 제가 말씀드린 순서대로 성경을 하나씩 살펴볼 거예요. И теперь мы приступим к рассмотрению Библии в том порядке, о котором я упомянул. 어렵지 않으니까 기억해 보세요. Это несложно, поэтому давайте попробуем запомнить. 저는 성경이 글자 그대로 사실이라는 것을 얘기할 겁니다. Я буду говорить о том, что Библия буквально как есть говорит только правду. 성경은 Буквально, 사실이다. что Библия это правда. 자, 따라서 한번 해보실래요? Давайте скажем так, что Библия 성- это правда. Библия это правда или это истина. 성경은 창조적인 사실이다. Библия говорит о фактах творения. Библия говорит о фактах творения. 그 다음에 성경은 역사적 И 사실이다. также Библия включает исторические факты. 그 다음에 Затем 성경은 영적인 사실이다. Библия также говорит о духовных фактах. 창조와 역사라는 눈에 보이는 것들을 통해서 보이지 않는 영적인 세상을, 영적인 사실을 말하고 싶어 하는 Через 거예요. историю. На самом деле Бог хочет сказать нам о духовных вещах, невидимых. 성경은 어떻게 시작하고 있어요? Поэтому как Библия начинается у 자, нас? 창세기 1장 1절. Бытие, 1 глава, 1 стих. Бытие 1:1. Читаем. «Вначале сотворил Бог небо и землю». 이거는 하나님의 선포입니다. Это просто провозглашение Бога. 사람들에게 동의를 구하고 있지 Тут 않아요. Бог не спрашивает нашего согласия. 세상에 태어난 사람들이 반드시 알아야 되는 사실을 말하고 Здесь 있습니다. говорится о факте, о котором каждый рождаемый человек на этой земле должен знать. 자, 태초에 하나님이 천지를 창조했다. Что вначале сотворил Бог небо и землю. 창조주 하나님이 계신다는 것을 사람은 반드시 알아야 됩니다. Поэтому непременно человек должен знать о существовании Творца Бога. 이 하나님이 사람도 Что 만드셨습니다. этот Бог и человека сотворил. 어떻게 창조했을까요? Как Он сотворил человека? 목적을 가지고 То 창조를 есть там была 했겠죠. цель во всем творении Божьем. 그래서 헛되이 창조한 게 아니다고 얘기합니다. И Библия 성경은. говорит, что Он нечетно, да, Он сотворил все. 이사야 성경 45장. Исайя, 45 глава. Исайя 45. 이사야 성경 45장 8절입니다. 45 глава, 8 стих. 18절입니다. Извините, 18 стих. Нашли? Читаем. «Ибо так говорит Господь, сотворивший небеса, Он Бог, образовавший землю и создавший ее. Он утвердил ее, не напрасно сотворил ее. Он образовал ее для жительства. Я Господь, и нет иного». 왜 하나님께서 천지를 창조하셨느냐 그랬을 때에 Когда задаем вопрос, для чего Господь сотворил небо и землю, 우주의 주인공은 여러분 사람입니다. 사람. вы же знаете, что главный герой на этой вселенной – это человек. 사람으로 살도록 지었다는 Для 거예요. жительства человека Он образовал 그래서 ее. 이 지구는 사람이 살기에 아주 안성맞춤, 아주 살기에 알맞은 곳이에요. Поэтому эта земля или земной шар – это самое подходящее место для жительства человека. 그래서 헛되이 창조치 아니하셨다. И Он не зря Он сотворил эту 자, землю. 헛되이 창조했다 그 말이 무슨 말이에요? Что означает, что не тщетно Он сотворил. 우연히 저절로 생긴 것이 아니다 그 Это 말이에요. говорит о том, что само собой, случайно оно не образовалось. 근데 학교에서는 뭐라 그래요? А в школе что нам говорят? 우연히 생겼다 그래요. Что 우연히. случайно земля образовалась. 우연히 생겨서 진화되었다 이렇게 얘기합니다. Случайно, говорит, создалась земля, и потом пошла эволюция. 성경은 А Библия что говорит? 처음부터 그렇지 않다고 С самого 얘기합니다. начала ведь говорит обратно. 하나님께서 목적을 가지고 창조했기 때문에 헛되이 창조치 아니하셨다. У Бога была цель, Он все это сотворил целью, поэтому все нечетно Он создал это. 어떻게 창조하셨습니까? Тогда как Он сотворил? 빛이 있으라. Помните, да будет свет. 말씀으로 То есть 창조하셨어요. словом Он создавал.
그다음에 아무것도 없는 것에서 무에서 유로 창조한 И 겁니다. совершенно ничего он что-то создавал. Из 보이지 ничего. 않는 것으로 보이는 것을 То 창조했어요. есть из невидимого создавал видимое. 그래서 창조 세계 속에는 지혜가 담겨져 있고 Поэтому есть мудрость, да, в этом мире творения Божьего. 모든 것이 질서가 И 있어요. везде есть свой порядок. 지혜가 있고 질서가 담겨졌으면 А если есть и мудрость, и порядок, 이건 누군가가 만든 거예요. значит кто-то сотворил. 저기 시계 보면은요. Смотрите, на часы 큰 바늘도 есть 있고 большая стрелка, 작은 바늘도 있고 маленькая 빨리 стрелка, 달려가는 바늘도 있고 есть секундная стрелка. 왜 이렇게 했어요? Почему так созданы часы? 시간을 쉽게 Чтобы 알아보도록 하기 четко 위해서 человек мог определить время по часам. 지혜가 담겨져 Значит, 있잖아요. там есть мудрость. 그리고 И 그 바늘이 달려가는 속도가 각각 다르죠? у каждого своя скорость передвижения, да, у этих стрелок. 질서가 있잖아요. Значит, 질서. есть порядок. 창조라는 말은요. 지혜 더하기 질서예요. Поэтому сотворение – это мудрость плюс порядок. 그러면 그건 창조 누군가에 의해서 만들어진 거예요. Значит, это говорит о том, что кто-то сотворил. 이게 да? 창조 원리거든요. Это в этом принцип или закон сотворения. 지구는 어때요? А как насчет Земли? Земля наша, 태양 주위를 1년에 한 바퀴 она 돌아요. раз в год, да, вот, то есть она вертится вокруг Солнца. 거기 지혜가 담겨져 И тоже в 있어요. этом мудрость есть. 계절이 То есть 나타나잖아요. возникают сезоны, времена года из-за этого. 그 질서를 어기면 안 И 되죠. поэтому нельзя нарушать этот порядок. 그 질서 속에 지혜도 있지요. Значит, в этом порядке есть мудрость. 저절로 생긴 게 아니에요. значит, 창조된 거예요. 이거 만들어진 Таким образом, 거예요. все не случайно сотворилось, да? Есть порядок 그래서 творения. 여러분 지혜와 질서라는 말을 기억을 하셔야 Поэтому 돼요. запомните эти слова: мудрость и порядок. 여기 보세요. 이 테이블 Посмотрите на этот стол. 위는 평평하죠. Кстати, поверхность очень ровная. 책이라든가 물컵이라든가 이런 걸 놓을 수 있도록 지혜가 담겨져 Вот 있잖아요. мудрость мы видим в этой поверхности, чтобы книга лежала, 발이 чашки 발이 네 стояли. 개일 거예요. 제가 안 Я 봤는데 не видел, но там 4 ножки, скорее всего. 왜 да? 네 개예요? Почему 4 세 개면 ножки? 더 좋은가요? Может быть, 3 лучше было бы? 네 개야 질서 있게 딱 이렇게 Нет, 제자리를 именно 잡고 по 있는 порядку, 거잖아요. чтобы прочно стол стоял на 4 ножках. 질서도 있고 지혜도 보이는데 Здесь мы видим и порядок, и мудрость. 이거 저절로 됐어요? Как 아니면 누가 само собой 만들었어요? этот стол появился, либо кто-то сделал этот стол. 만든 거잖아요. Конечно, он 만든 сделан. 거. 그 지혜와 질서가 보이면 그건 무조건 Если мы видим мудрость 저절로 된 게 아니고 창조된 겁니다. и 만들어진 порядок, 거예요. значит, само собой не образовалось. Было творение, там 제가 мудрость есть. 성경 보면서 깜짝 놀란 게 있는데요. Вы знаете, читая Библию, я очень однажды удивился сильно. 우리 눈에 보이는 모든 물질들을 구성하고 있는 원자, Вот, 분자, вот все материи, да, из чего состоят они? Из атома, из молекул, элементов там. 맨눈으로 Да. 보신 적 있으세요? Вы видели своими глазами, вот видели вот эти вот вещества? 보신 적 없죠. Конечно, не видели, да, своими 근데요, глазами. 그런 안 보이는 원소들로 이런 물질들이 Но 만들어졌어요. вот как раз вот это из невидимых элементов созданы вот эти материальные вещи. 이것도 사실은 Это 놀라워요. на самом деле очень 어떻게 удивительно. 안 보이는 걸로 Да. 이런 보이는 걸 Как 만드냐고요. это из невидимого можно было создать видимое? 그런데 2000년 전에 사도 바울은 뭐라고 얘기한 줄 Ну что же 아셔요? говорил апостол Павел 2000 лет назад? 태초에 하나님이 천지를 창조했다면 Если вначале сотворил Бог небо и 그 землю, 창조를 믿을 만한 증거가 성경 속에 있을 거 아니냐 그 значит, 말이에요. Библия должна 진술이 быть 있을 거 아니냐 그 말이에요. доказательства, изложения, чтобы человек поверил в этот факт. 히브리서 11장 3절. Евреям 11 глава, 3절입니다. 3 стих. 히브리서 Читаем 3 стих. «Верою познаем, что веки устроены Словом Божьим, так что из невидимого произошло видимое». 자, 여기 보면은 Вот здесь смотрите. 보이는 것은 То есть видимое, 나타난 것으로 말미암아 되었다. оно произошло из невидимого. 즉, 안 보이는 것으로 보이는 것을 만들었다고 돼 있잖아요. Ну, четко написано так, что из невидимого произошло видимое. 그러면은 Тогда 그 가장 작은 물질의 단위가 분자, 원자라고 했는데 самые мельчайшие, да, единицы, да, это атомы, молекулы. 이걸 과학이 언제 А 발견했을까요? наука когда обнаружила эти вещества? 여러분이 이럴 때 인터넷을 해보세요. 이럴 Вот 때. тогда можно поработать в интернете, поискать там. 그러면은요 И тогда 불과 200년, 300년 이내예요. это где-то 200-300 лет назад. Вот так.
원자라는 것이 있을 것이다. Что наверняка есть атомы. Было 사람이 이렇게 생각한 것이 предположение. 불과 한 250년 Да? 전이거든요. Человек об этом предположил где-то вот 250 лет назад. 그럼 히브리서는 누가 А 썼어요? евреям кто написал книгу? 사도 Евреям. 바울이. Апостол Павел обычно. 언제적 사람이에요? А какое время он жил? 2000년 전 Это 사람이에요. 2000 лет назад он 어떻게 жил. 이런 걸 기록해요? Как он мог написать уже об этом? 모든 성경은 Потому что все Писание 성령의 감동하심을 입은 사람들이 하나님께 받아서 적었다 그랬잖아요. написан под вдохновением Божьим, принявшие это вдохновенная книга, приняли люди и писали от Бога. 하나님이 하신 말씀을 듣고 적은 거예요. То есть они слышали слово от Бога и записывали. 이 테이블에 대해서 누가 제일 잘 알겠어요? Кто лучше всех будет знать об этом столе, о 이 테이블을 만든 характеристиках? 사람이 제일 잘 Конечно, тот 알지요. плотник, который сделал этот стол. 그러면은 우주 만물에 대해서 누가 제일 А 잘 кто 알겠어요? лучше всех будет знать о Вселенной и обо всем, что есть? 만드신 분이 제일 Тот, 잘하는 который 거예요. сотворил, лучше всех будет знать, так ведь? 지구가 둥글다는 거는 이 또 다 아는 사실이에요. Об этом все знают, что Земля круглая. 지구가 아니요, 네모예요. 어떤 이런 바보 있어요? Не найдете ли какой глупец, скажет, что нет, Земля не круглая, а четырехугольная, прямоугольная. 없잖아요. Нет таких людей. 지구가 둥글어요. Земля круглая, да. 지구가 둥글다는 생각을 사람들이 언제부터 했을까요? А с какого времени люди стали думать, что Земля круглая? 코페르니쿠스, Вот при Копернике, 갈릴레오 при Галилее Галилее, 대략 한 это 500년 전 примерно 사람들이에요. 500 лет назад они 둥글 жили. 것이라고 То есть 생각했어요. они думали, что Земля, скорее всего, круглая. 지구 대기권을 벗어나서 최초로 지구를 직접 눈으로 본 사람은 И кто 가가린입니다. вышел за атмосферу Земли, увидел своими глазами Землю с космоса, это был Гагарин. 근데 성경은요, А Библия 그 사실을 об 2700년 этом 전에 기록하고 факте уже 있어요. написала 2700 лет назад. 이사야 성경 40장, Исайя, 40 глава, 이사야 성경 40장 22절. 22 стих, 40-22. Страница 712. Читаем. «Он есть тот, который восседает над кругом земли, и живущий на ней, как саранча пред ним. Он распростер небеса, как тонкую ткань, и раскинул их, как шатер для жилья». 40장 22절 40 глава, 22 стих. 찾으셨어요? Все нашли? 찾으셨어요? 40장 22절 직접 확인해야 돼요. Вы должны своими глазами, понимаете, прочитать. 자, Поэтому 22절 22 стих. 저도 러시아어 잘 못하는데요. Ну, я не очень русским владею. 그렇게 적어졌네요. А тут написано, смотрю, 나드 끄르곰 짐 над кругом земли. 뭐 지구 둥글다고 돼 있잖아요. земля круглая, так? 이사야가 언제적 사람이에요? А Исаию какое время жил? 제가 2700년 그랬어요. Я сказал, 2700 лет назад упомянул, да? 믿기 А 어려우면 если сложно поверить в это, 이사야 성경 1장을 보면 посмотрите на первую главу Исаии. 이사야가 глава. 언제적 사람인지 И вы 알아요. можете узнать, какую эпоху жил Исаия. 이사야 1장 1절에 보면은 Исаия, 1 глава, 1 стих. 요다 왕 우시야와 요담과 이런 사람들이 있을 때에 이사야가 활동한 거예요. Во времена Ози, в дни Ози, Афама, Хаза, Иезекии, вот он как раз жил Исаия. 요 왕들을 인터넷에 쳐보세요. Если в интернете поискать, какое время эти цари жили, 대략 2700년 전이 это 될 примерно 거예요. 2700 лет назад жили. 어때요? 창조하셨다는 증거가 И 되겠습니까? как можем доказать, что Бог сотворил этот мир? 그 우리가 흔히 먹는 물 있잖아요. Вот 물. вода, которую мы обычно пьем. 우리가 별 감동 없이 물을 대하지만은요. Вот мы как без всяких чувств относимся к этой воде. 이 물이 굉장히 신비로운 Но 거예요. вода представляет себе нечто удивительное. 보통 온도에서는 액체 상태잖아요. Ну, как при обычной температуре она в виде жидкости, эта вода. 근데 가열하면은요. А если подогреть ее 이거 горячо, 기체로 то 바뀌잖아요. есть это будет уже в виде пара, потом превращается. 차가우면 А когда холодное, 얼음처럼 고체로 превращается 바뀌잖아요. уже в твердое такое существо в виде льда. 이거 쉽겠어요? Но легко это вообще? 이거 굉장히 놀라운 거예요, Это просто 사실은. удивительный факт. 우리가 кроется 감동 здесь. 없이 보기 때문에 Мы просто 그래요. вот не обращаем внимания, так смотрим на воду. 지구에는 물이 많아요. А на этой земле очень много воды. 근데 물이 Но вот вода, 순환합니다. 순환. она циркулирует, так? 자,
바다에 햇빛이 비추면 Когда солнечный свет попадает на морскую воду, 염분은 놔두고 значит, 무거우니까 соль, поскольку она тяжелая, она оседает, 기체로 올라가요. а вот в виде пара поднимается, 그 다음에 구름에 а 엉겨요. потом она собирается на облаках, 바람이 불어요. и дует ветер, 이동해 갑니다. эти облака передвигаются. 무거워지면 비로 И когда они 내립니다. отяжелеют, уже тучи образуются в виде дождя, 그리고 падает на 땅으로 землю. 스며듭니다. А потом эта вода проникает в 결국은 시내 землю, 강 바다입니다. и в итоге эта вода попадает в реки, моря, озера. 이렇게 물이 순환을 하게 돼 Вот так 있어요. идет круговорот воды в природе. 이건 상식인데 Ну, это обычно все знают, элементарное знание. 물이 순환한다는 것을 과학적으로 발견한 것은 200년 Но 전입니다. 200 лет назад только ученые обнаружили, да, то есть вот это понятие о круговороте воды в природе. 저는 개인적으로 Я лично 이 말씀 때문에 성경을 다시 봤어요. вот именно из-за этих слов стал заново читать Библию. 3,500년 전에 욥이라는 사람이 성경 Что 속에 Иов, да, Библии, 3500 лет назад, 이 물이 순환한다는 것을 시적으로 표현해 둔 것이 있어요. поэтически он там выразил, что вода циркулирует. 욥기 Книга 36장, Иова, 36 глава, 욥기 36, 36장, 36 глава Иова, 36장 27절 28절. 27-28 стихи, страница 563. 욥기 36장 27절 28절입니다. 36 глава Иова, стихи 27-28. 563. 자, 읽어봅시다. Давайте читать. Он собирает капли воды, они во множестве изливаются дождем, из облаков каплют и изливаются обильно на людей. 물을 가늘게 이끌어 올리신다. Он собирает эти капли воды 햇빛에 의해서 сначала. 증발한 То 겁니다. есть благодаря вот солнечному свету, да, они в виде пара 그것이 поднимаются, 안개가 되고 구름에 엉기고 а 비를 потом 이루고 они становятся облаками, потом тучами, изливаются дождем на землю, 공중에 내려 사람 위에 쏟아진다. и во множестве изливаются дождем обильно на людей. 자, 이렇게 돼 있잖아요. Вот так написано. 이건 물의 순환을 얘기한 Здесь 거예요. говорится о циркуляции воды. 성경 다시 찾을 필요 없이. И даже не нужно тут искать еще в Библии. 자, 구름을 보면 어떻게 Вот 보여요? посмотрим на облака, что у нас, какое. 구름 보면은 어떻게 보여요? Вот когда мы смотрим на облака, да, как они нам видятся? 마음이 순수할수록 Чем чище у человека душа, 양으로도 보이고 он видит в виде овечек, это, да, 비행기로도 а 보이고 кто-то видит в виде 호랑이로도 самолета, 보이고 в виде тигра увидит очертания их 어떤 этих 내가 사랑하는 облаков. 사람의 얼굴로도 보이고 Может даже увидеть лицо возлюбленного своего 그죠? в очертаниях облаков, так? 자, 우리가 볼 때에 И поэтому, когда мы смотрим, 구름이 평평해요, 울퉁불퉁해요. вот они облака, да, они такие бы плоские, да, либо все же они какие-то выпуклые. Плоские или выпуклые? 뭐 너무 어려운 질문을 제가 드리는 거죠. Наверное, я что-то слишком сложные вопросы вам задаю. 울퉁불퉁해 Да, они 보여요. выпуклые, как бы кажется нам, да? 근데 지금 그 다음 절 한번 А 봐보세요. прочитаем следующий стих тогда, 자, 29절에 29 стих. 구름이 펴져 있다고 돼 있는 거예요. Написано о протяжении облаков, понимаете? 이게 무슨 То есть, 말일까요? значит, это о чем говорит? 사실입니다. Это правда. 비행기를 타고 구름 위로 올라가면은요. Вот когда самолет оказывается над облаками, 그 구름 가끔 그럴 때가 있거든요. бывают такие моменты, 구름이 쫙 펴져 да, и 있어요. вот эти действительно облака, они простерты, распростерты под самолетом. 3,700년 전에, 500년 전에 Получается, 3500 лет назад уже. 왜 이런 것을 기록할 Да? 수 있느냐 그 Почему 말이에요. вот Иову удалось об этом написать? 하나님께 받아서 말했기 Потому что он 때문에 принимал от Бога и говорил, писал. 이왕 찾았으니까 더 Раз уж 얘기해 нашли, 봅시다. давайте следующем поговорим. 31절에 В 보면은 31 стихе. 이게 30절, 31절. 30-31. Вот он распространяет над ним свет свой и покрывает дно моря. Оттуда он судит народы, дает пищу в изобилии. 자, 여기 번개 이 얘기가 Тут 나왔는데 все же речь идет о молнии. 번개로 만민을 징벌한다. То есть он, когда судит вот это молнии 뭐 народы. 보통 그런 일이 있어요. Да, обычно бывает такое. 번개가 방전되면 벼락이잖아요. Когда молния, да, допустим, она вот падает, там что-то там,
как называется, 그래서 треск 하여튼 молнии. 나무 같은데 이렇게 꽝 하고 치면 나무가 То есть 부러지거나 молния, когда 뭐 사람이 попадает на 감전되거나 дерево, 뭐 이런 да, 일 있잖아요. бывает, что человека парализует, там и дерево ломается. 뭐 가끔 그런 일이 Ну, 있어요. бывает такое, если 제가 открытое пространство. 주목하고 싶은 Но все же я 것은 на что хочу обратить ваше внимание, 번개가요 что эта молния, 식물을 풍성하게 준대요. 먹을 것을 она 풍성하게 дает 준대요. пищу в изобилии. 어떻게 Как 번개가 понять? 먹을 것을 준다는 Как это 말이죠? благодаря молнии появляется пища в изобилии. 이게 3,500년 전 얘긴데 Смотрите, 3,500 лет назад об 이건 этом 정확한 говорилось. 사실을 얘기하고 А ведь 있어요. говорится о четком факте. 자, 지구 대기 중에 Вот в атмосфере Земли, 가장 많은 게 질소잖아요. да, больше 질소. всего этого азота, да, в 그런데 атмосфере. 번개가 치는 И 날 в тот день, когда молния, значит, появляется, 질소 분자를 딱 하고 때리면은요. и когда попадает она на молекулы азота, 그 질소하고 вот 비 это, 내리는 때 그 물 산소하고 이렇게 딱 합쳐져요. и когда эти азот соединяется с кислородом от дождя, так, 그래서 질소, Да. 질산, 비료가 и 만들어져요. получается вот это вот как бы удобрение везде азота, азотное удобрение. 그래서 땅에도 내리고 И она падает в землю, 저 попадает, 높은 산 꼭대기에 있는 나무에도 и 내려요. и попадает даже на вершины гор. 이렇게 하나님이 먹이셔요. Вот таким образом Бог кормит людей. 그러니까 가장 쉽게 생각하면 Давайте очень просто рассуждать. 비가 온 다음에 После дождя обычно. 그 공원의 잔디를 한번 Посмотрите на 봐보세요. траву в парке, сквере. 나무 да? 색깔이 어때? какой 잔디 цвет? 색깔이 어때요? цвет 혹시 травы? 눈여겨 본 분 있어요? Кто-то внимательно понаблюдал после дождя, какой бывает цвет 안 трав? 보셨으면 앞으로 봐보셔요. Если не видели, обратите внимание в следующий раз. 사람이 밥을 먹으면 Когда человек кушает, 힘이 나요, 힘이. сила появляется, так? 근데 하나님이 질산 비료를 번개를 통해서 줬을 때 Но когда Бог через молнию дает азотное удобрение на землю, 그러면은 тогда 밥 먹었죠? вот человек, 풀이 получается, трава поела, 그러니까 또 어때요? удобрение. 힘 나겠지요? сила появляется. 그러니까 훨씬 더 짙은 녹색으로 И 보여요. поэтому такой густой зеленый цвет бывает у травы. 높은 산에 있는 나무는 어떻게 살아요? 안 되나요? А вот деревья, которые высоко в горах, как они выживают? 누가 가서 물을 주는 것도 아닌데 Ведь никто же не поливает ее. 비 올 때 번개가 내려서 영양분을 공급하는 Что во время 겁니다. дождя как бы азотное удобрение попадает и питательные вещества получают деревья. 이런 것들이 3,500년 전에 기록된 말씀 속에 И 들어있다고요. все это написано в словах, то есть, которые изложены были 3,500 лет назад. 여름에 번개가 많으면은요, Чем больше будет молний летом, 가을에 추수할 때에 когда во время жатвы урожая осенью 다른 해보다 보통 15%에서 20% 풍년이 들어요. на 15-20% говорит, будет урожай обильнее, чем в другие годы. 왜? 먹을 것을 충분히 먹었기 때문에 그럽니다. Почему? Потому что напитались растения вот удобрениями. 자, 여기 한번 Давайте 찾아봅시다. следующее найдем. 아모스 성경 Книга Амоса. Амос, 9장 6절입니다. 9 глава, 6 стих. Амос 9:6. Страница 895. 9장 6절입니다. 9 глава, 6 стих. Читаем. Он устроил горние чертоги свои на небесах и свод свой утвердил на земле, призывает воды морские, изливает их по лицу земли, Господь имя ему. 우리가 하늘에서 내리는 비는 어디에서 온 거라고요? Итак, дождь откуда образуется, да? Как он образуется, который с неба? 여기 바닷물을 불러서 지면에 쏟으신다 그랬습니다. Обратите внимание, что призывает воды морские, изливает их по лицу земли. 여기 아모스도요. Также и Амос 2700년 전 사람이에요. 2700 лет назад жил. 이거 아모스하고 쳐보면 금방 알아요. Все можете 인터넷에서 тоже поискать, 언제적 사람인지. найти Амос, да, забейте, и там видно, когда он жил. 바닷물을 머스키 끌어올려 가지고 воды 땅에 он 비가 내린다. призывает 이거 на 놀라운 небо, 진술이에요. а потом в виде дождя падает на землю. Это удивительное изложение просто. 그런데요. Но 하나님께서 이 세상에 내린 빗방울 하나도 다
보존하십니다. Но ни одна капля дождя, да, которую Бог дает нам на землю, она не пропадает, все 과학적으로 сохраняется. 질량 보존의 법칙이라 Вот здесь 그래요. как науки есть такой закон сохранения массы. 한 방울도 Да? 잃어버리지 않고 То есть 지금까지 존재합니다. Ни 그대로. одна капля, да, не пропадает, до сих пор она существует, как 그래서 есть. 물도 순환을 하고 И поэтому есть циркуляция и воды, 지구의 대기도 и также 순환합니다. и атмосфера нашей этой Земли тоже циркулирует. 우리 안에 혈액은요. А вот кровеносные сосуды внутри нас, 심장에서 나가서 온몸을 돌아서 다시 심장으로 да, 돌아와요. кровеносные сосуды исходят от сердца, потом проходят по всему телу и возвращаются опять к сердцу. 왜 이런 кровь. 원리로 세상과 사람을 Вот почему по 만드셨을까? такому принципу Бог сотворил этот мир и 이유가 человека? 있어요. Есть причина. 뭘까요? Как вы думаете, в чем она? 사람은 Что человек, 하나님께로부터 나와서 он пришел от Бога 하나님께로 돌아갑니다. и к Богу должен 이거 возвратиться. 순환이에요. Вот, речь идет о циркуляции. 정작 하시고 싶은 얘기는 그 얘기예요. Вот на самом деле Бог через все это хотел сказать об 우리는 этом, 하나님께로부터 Да? что 창조되었고 мы сотворены Богом. 마침내 하나님께로 돌아가게 И, 될 것이다. наконец, мы должны возвратиться к Богу. 이런 것들을 자연 속에 다 И Бог 담아두신 все это, да, 거거든요. Он уже поместил в это природе, показал. 비가 내리는 거 있잖아요. Когда идет дождь, да? 오늘 어떻게 하다 보니까 물 얘기를 많이 Это 하는데 удивительно. Я сегодня стал много говорить о воде. 거기에도 하나님의 지혜가 담겨져 Также 있어요. есть там мудрость 우리가 Божья. 볼 때는 오늘은 비가 많이 온다, 오늘은 비가 굵게 온다, 오늘은 이슬비가 온다 그러잖아요. Вот обычно про дождь мы говорим сегодня сильный дождь, там ливень, там или мелкий дождь, или в виде росы. 거기 Там. 하나님 지혜가 담겨 Но там 있어요. тоже есть, оказывается, мудрость Божья. 봄에는 어떤 비가 주로 많이 Весной 할까? обычно какой дождь бывает? 가는 비가 옵니다. То есть такой в виде вот это, тонкий дождь, мелкий дождь, как говорится. 왜 그럴까요? Почему мелкий дождь идет? 가을에 싹이 돋고 잎들이 나기 시작하잖아요. Потому что именно весной всходы появляются, зеленый тонкий листочек. 만약에 да? 굵은 비 А 오면 если ливень будет, представляете, да? 다 죽어요. Значит, все погибнут. эти 그래서 всходы. 가는 비를 주십니다. Поэтому Бог дает нам мелкий 근데 дождь. 가을에는요. А вот осенью уже, 여름 끝나고 가을쯤에는요. после окончания лета, примерно 굉장히 уже 굵은 비를 осенью, 주는 거예요. очень такой сильный дождь идет. 왜 그럴까요? Почему? 열매들이 Чтобы вот эти 무르익기 위해서 плоды, 충분한 물이 А 필요하거든요. потому что для созревания плодам требуется большое количество воды. 그러니까 비 내리는 것도 지혜가 있고 질서가 있는 Поэтому и там же, в 거예요. этом дожде, видим порядок и мудрость Божью. 신명기 32장 Второзаконие, 32 глава. 신명기 32장 2절입니다. Второзаконие 32:2. 32 глава, 2 стих, страница 226. Второзаконие 32:2. 읽어보겠습니다. Давайте читать. «Польется, как дождь, учение мое, как роса, речь моя, как мелкий дождь на зелень, как ливень на траву». 하나님의 교훈, 하나님의 말씀은 내리는 비와 같다는 То есть 거예요. Божье Слово, Божье учение – это как дождь. 어떨 때는 맺히는 이슬 같기도 하고 Иногда бывает как роса, 연한 풀 위에 가는 비 같기도 либо 하고 бывает как мелкий дождь на 채소 위에는 зелень, 단비 같다 либо 그랬어요. как ливень на траву. 여기 연한 풀 위에 이랬잖아요. Вот написано дождь на 이게 зелень. 봄철입니다. Это весна имеется в 근데 виду. 채소 위에는 이미 지금 다 А 자랐어요. вот уже на траву, трава уже 단비 выросла. 풍성하게 비를 준다 그 Значит, 말이에요. Бог дает дождь в изобилии, в виде ливня. 근데 맺히는 이슬은 뭐예요 또? А вот роса что означает? Как роса, речь моя. 이슬이 뭔 줄 알죠? Вы же знаете, что такое роса, 이슬이 да? 왜 А 필요할까요? для чего вообще роса нужна? 여러분 사막에서 식물들이 어떻게 자랄 수 Вот 있겠어요? как вы думаете, в пустыне как растения выживают? 뭔가 수분이 있어야 Да? 자랄 수 Какая-то 있는데 влага должна быть, чтобы выжить, расти, да? 그래서 Поэтому- 이슬이 내리는 거예요. 이슬이. Поэтому там бывает роса. 이 이슬이 사막 같은 곳에서 생명체에게 수분을 제공하는 역할을 합니다. Именно роса играет такую роль, что обеспечивает влагой растениям. 그래서 в 이슬이 пустыне. 없으면 사막의 생물들, 건조한 곳의 생물들은 살 수가 없어요. Без росы вот эти вот засушливые пустыни растения не смогут выжить. 마찬가지로 하나님의 말씀은 이렇게 То же самое, Слово Божие. 각 사람에게 필요한 대로
제공이 되는 거예요. Оно снабжается каждому человеку, сколько ему нужно. 비가 내리는 것과 똑같은 Это 원리로요. по такому же принципу, как идет дождь. 어떤 사람에게는 강렬한 말씀이 А 필요하지만 какому-то человеку требуется вот сильное слово, 어떤 введение 사람에게는 меня. 부드럽게 얘기해야 되는 А 거예요. кому-то нужно говорить очень как бы мягко, да, 그래서 чтобы, 하나님이 하시는 일을 비를 통해서 그대로 우리에게 설명하시는 то есть 거예요. как мелкий дождь на землю, вот как Бог отправляет землю, Он как есть объясняет нам, как мы должны жить. 33장 33 глава, 33장 14절 14 стих. Читаем. 13절 14절입니다. 미안합니다. Возьмите 13 глава, 14 стих. 13 глава. 33장 13절 14절. Извините, 33 глава, 13-14 стихи. Определились. Об Иосифе сказал: «Да благословит Господь землю его вожделенными дарами неба, росою и дарами бездны, лежащей внизу, вожделенными плодами от солнца и вожделенным произведением луны». 자, 여기 하늘의 보물인 이슬과 이 말은 이해되시죠, 이제? 13절에 13 главу. Росою и дарами бездны. Это понятно, да? Или 이슬이 하는 역할 이해되시죠? мы знаем, какую роль играет роса, да? 그러다 땅 아래 저장한 물 그랬잖아요. А вот дарами бездны, лежащие внизу, то есть под Вы- бездной имеется в виду вода. 왜 물을 땅 아래에다가 저장을 할까요? Почему Бог, да, вот эту воду, да, Он аккумулирует под землей? 옛날에는 샘이라는 게 굉장히 중요했잖아요. Раньше вот источники, да, играли очень важную роль. 농사를 колодцы 짓거나 там. 뭐 가축들을 먹이거나 할 때 Когда 필요한 выращивали 건데 что-то на земле, там кормили скота, вода нужна была. 오염되지 않은 물을 제공을 해야 А 되잖아요. нужно было дать воду не загрязненную. 그러니까 오염되지 않은 물을 깨끗한 물을 주려면 땅 아래에 저장을 해요. А чтобы эта вода была не загрязненная, была чистая, нужно было, чтобы она хранилась под землей. 어떻게 해요? Только каким Вэ? образом? Да для чего? 땅에는 Почему? 지층이 있잖아요, 지층. А мы знаем, что есть слои земли, да? 이런 비가 오거나 물이 모이면 지층을 통과해 가지고 쭉 내려가서 Поэтому- 안반층에 딱 고이잖아요. Эта вода дождевая, она должна пройти через эти слои, идет как бы роль фильтрации, потом она оседает внизу. 마치 정수기의 필터와 같은 Ну, это 거예요. роль как бы фильтра. 그 여러 지층을 통과해 가지고 땅 아래에 저장되어야 깨끗한 물을 얻을 수가 있는 То есть ты можешь 거잖아요. получить чистую воду только когда она должна пройти через многие слои земли, а потом оказаться под землей. 땅 속에 정수기 두신 거예요, 하나님이. Получается, Бог фильтр поместил под землей. 자, 그다음에 Затем 태양이 결실케 하는 보물과 태양은 결실케 한다 그랬어요. 14절에. и в 14 стихе написано: «И вожделенными плодами от солнца». 그 가을에 과일이 익을 때는요. 태양을 듬뿍 줍니다. То есть, когда вот идет созревание плодов или овощей осенью, да, там нужно очень большое количество солнца, и Бог 그다음에 дает это. 태음이 달빛입니다. 자라게 하는 И 보물이다. вожделенным произведением луны. 여러분 식물들이 언제 자라는 줄 아세요? Вы же знаете, когда растения обычно растут. 식물은 낮에 자란다. Кто скажет, что 1번. днем растут? Поднимите руки. 2번 식물은 И 밤에 второй 자란다. вариант, что нет, они ночью растут, растения. 언제 자라요? И таким образом, когда они растут? 1번이에요, 2번이에요. По первому или второму варианту? 밤에 자랍니다, Именно 여러분. ночью растут они. 밤에 자란다고요. Ночью они 여기 растут. 지금 Поэтому здесь не зря 그래서 написано. 밤에 식물이 자랄 때 달빛이 매우 중요한데 Поэтому очень важен свет от Луны, да, для того, 이것이 чтобы расти. 자라게 하는 보물과 같은 역할을 한다 Но 그랬잖아요. это вожделенные произведения Луны, да, здесь вот эти, они играют роль сокровища как раз, это Луна. 자, 정말 Это 놀랍습니다. просто удивительно, если вникнуть в содержание. 하나님께 받아서 이런 것들을 말할 수 있는 거니까 То есть, поскольку все это люди принимали от Бога и могли сказать об этом, 하나님이 창조했다는 것을 충분하지는 않아도 우리가 믿을 수 있을 만큼은 성경에 기록이 돼 있어요. пусть еще не совсем достаточно, но мы все же на основе всего написанного можем утверждать, что это сказал все Бог, что стоит верить, это Божье Слово. 하늘을 보면은요. То есть, когда мы смотрим на небо, 우리는 이제 지구 위의 하늘 대기권 아래잖아요. то есть мы находимся под атмосферой Земли, да, под атмосферой мы здесь.
그다음에 그 대기권을 넘어가면 А когда человек переходит за 이제 атмосферу, 검은색의 하늘이 있는 да, там 거예요. уже черное небо открывается. 각각의 별들은 자기 하늘을 가지고 То 있고 есть у каждого, каждой Земли и планеты есть свое небо. 그 대기권을 벗어나면 그 새까만 하늘을 가지고 있어요. И когда переходишь через эту атмосферу, там есть темное-темное небо. 근데 느헤미야 성경 9장 6절에 И 보면은요. книги Неемии, 9 главе 6 стихе, 하늘과 там написано небо, 하늘들의 하늘과 небеса, небес написано. 놀랍잖아요. Разве это не удивительно? 느헤미야는 Что Неемия 바벨론 포로에서 돌아와 가지고 По возвращении 성벽을 건축한 사람이에요. из Вавилонского плена, он реконструировал городские стены. 그러니까 Да? BC 6세기 사람인 Где-то 거예요. это человек, поэтому 6 века до нашей эры. BC 6세기에 Значит, в 6 веке до Рождества Христова 하늘만 있는 것이 아니고 он сказал, что есть не только 거기를 небо, 벗어나면 또 하늘이 있는데 если выйти из этого неба, есть еще небо, 이건 까맣다는 что 거예요. оно темное, черное. 우리가 고개 들어보는 하늘과 대기권을 벗어난 하늘이 있다는 겁니다. Значит, есть небо, которое поднимаем глаза и видим, да, есть еще небо за атмосферу. 하늘과 하늘들의 하늘이라는 표현도 놀라워요. И вообще удивительна эта фраза, да, небо, еще небеса, небес. 1912년에 В 1912 году 독일의 베게너라는 вот 학자가요. немецкий ученый был Вегенер, Альфред Вегенер, 지도를 딱 보니까 он посмотрел на карту, 여기 아메리카하고 И увидел, 아프리카 해안선이 딱 일치가 되는 что 거예요. побережье, да, вот эти вот, увидел, что Америки, что Африки, да, если соединить, они совпадают как пазлы. 그래서 뭘 И 주장하냐면 он на чем настаивал? 원래 땅은 지구는 Что в 하나였다. самом начале Земля была одна, то есть вот это был один континент. 그런데 나중에 대륙이 이동을 하게 Но 됐다. потом уже эти континенты стали сдвигаться, 그래서 지금의 뭐 우리 и сейчас у нас сколько? 5대양 6대륙 5 океанов, 6 континентов. 지금 이와 같은 형태가 Вот в 되었다. таком состоянии на земной шар. 이게 1912년에 독일의 베게너가 얘기를 했고 В 1912 году немецкий ученый Вегенер сказал об 이거 этом, 지질학에서는 이거를 정설로 а 받아들여요. потом уже в географии или там это уже почему-то принимали как и легенду. 그 창조주 하나님은 뭐라고 얘기하실까요? Хорошо, а что же Творец сам Бог говорит об этом? 창조주 하나님은 뭐라고 하느냐가 우리는 중요하니까 То есть в геологии, не в географии. Нам на нас важно, что говорит сам Бог. 성경은 뭐라고 기록하시느냐? Библия о чем написано? Что 창세기 пишет? 1장 9절에 보면은요. Бытие 1 глава, 9 стих. 1:9. Первая глава, 9 стих. «И сказал Бог, да соберется вода, которая под небом, в одно место, и да явится суша, и стало так». 자, 여기 천하의 물이 한 곳으로 모이고 묻히 땅이 드러나라 그랬어요. «Да соберется вода, которая под небом, в одно место, и да явится суша». 처음에 창조하실 때에 땅이 하나고 바다가 하나입니다. Вначале, когда Бог сотворил, была одна земля, было одно море. 근데 어떤 일이 А 벌어졌어요? потом что произошло? 창세기 В 10장 10 главе Бытия, 창세기 10장 25절 25 стихе. У Евера родились 2 сына, имя одному Фалек, потому что в одни его земля разделена, имя брата его Иоктан. 에벨이라는 사람이 벨렉이라는 아들을 낳았어요. Вот Евер родил сына по имени Фалек. 왜 벨렉이라고 이름을 И 지었냐면은 почему он дал-то ему имя такое Фалек? 벨렉이라는 말이 나누어지다라는 А 말이거든요. Фалек означает разделение, 자, 근데 그때에 потому что в одни его 땅이 나뉘었다 이렇게 돼 있는 земля 거예요. разделена была. 베게너가 Вот 한 Вегенер, 100년 전에 얘기했는데 а вот 100 лет назад всего сказал, да, о том, что континенты разделились. 3,500년 전에 А тут 3500 лет назад 모세는 이 사실을 기록을 하고 있잖아요. Моисей как раз об этом факте пишет. 제가 몇 가지 얘기를 했는데 Итак, я привел несколько фактов. 어때요? 하나님이 누가? 창조했다는 게 맞잖아요. Верно ведь, да, что Бог все сотворил? 증거가 있잖아요. Есть доказательства. 뭐 증거가 분명한데 Есть доказательства четкие, ясные. 이 성경은 사실일 수밖에 없는 Поэтому 거예요. ничего не остается, как утверждать, что Библия говорит правду. 에스겔 성경 38장에 보면은 Книга Иезекииля, 38 главе, 이스라엘을 얘기하면서 говоря об Израиле, 세상 중앙에 거하는 민족이다 그랬어요. написано, что этот народ живет в центре земли. 자, 이스라엘이
땅의 중심이라는 거예요. Получается, Израиль является центром вселенной, земли, то есть. 지도 봐보세요. Посмотрите на карту. 아무리 봐도 이스라엘이 중심 아니에요. Как бы ни посмотрели, ну, Израиль все же не в центре. 근데요, Но 땅이 하나라면 если земля одна, 원래대로 전부 다 да, 이렇게 딱 как в 붙여놓고 самом начале, 보면은요, посмотрите, если все в соединенном виде посмотреть, 놀랍게도 이스라엘이 중심입니다. удивительно, да, но Израиль точно в центре находится. 왜 가운데다가 두셨어요? Почему же Бог поместил в центре? 모든 사람들이 이스라엘을 보고 하나님을 믿도록 하기 위해서죠. Это для того, чтобы все люди смотрели на Израиль и уверовали в Бога. 자, 그래서 Поэтому 그 밖에도 помимо этого, 많은 증거들이 много есть 있는데요. доказательств, свидетельств. 독수리 있잖아요, Вот 독수리. если взять орла, орел, 독수리는 눈이 아주 좋아요. какое зрение у орла, потрясающее зрение у орла, 사람보다 4배에서 5배 정도 좋거든요. в 4-5 раз лучше, чем человеческое зрение. 욥기 39장 한번 Давайте 찾아볼까요? откроем Иов, 39 глава. 욥기 39장. 39 глава книги Иова. 욥기 39장 27절 27 стиха. 잠깐만요. 29절만 읽어봅시다. Давайте 29 только прочитаем. Оттуда высматривает себе пищу, глаза его смотрят далеко. 독수리는 집을 높은 곳에 낭떠러지에 집을 지어요. То есть орел устраивает себе жилище на высоте, там на этих вот буквально чуть ли не на 그리고 пропасти. 자기의 먹이를 보는데 살피는데 거기 높은 데서 보는데 Вот, значит, сверху она высматривает себе пищу на земле, 그 눈이 멀리 보며 и глаза его смотрят далеко. 왜 멀리 볼 수 있을까요? А вот почему орел, да, может далеко видеть? 보통 200m 정도 볼 수 있어요. Где-то, говорит, на 200m. 200 метров он может уже увидеть свою 여러분 우리 пищу. 눈으로 몇 미터나 볼 수 А мы своими 있을까요? глазами на сколько метров можем увидеть? 그렇게 멀리 못 볼 И все 거예요. равно так далеко мы не сможем увидеть. 200 근데요. метров. 근데 보통 eagle eye라는 말이 있어요. Но есть eagle такая eye. фраза «орлиный глаз». Да? 독수리의 눈을 얘기할 때 눈이 아주 좋다. 사물을 잘 본다 그럴 때 eagle eye라 그래요. Орлиный глаз – это у тех, которые могут хорошо видеть, как орел, там все предметы видеть четко. 사람 시력의 4배에서 5배 정도까지 볼 수 Если 있는데 4-5 раз лучше зрение, чем у человека. 이 eagle eye 독수리의 눈이 그대로 스마트폰에 적용이 됐어요. И вот как раз орлиный глаз, вот это принцип, да, как есть в смартфоне ведь использован, 어떻게 해요? применен. 어떻게 해요? Каким образом? 사진이 있어요. Вот есть фотография, 잘 안 보여요. плохо еще виден, 이렇게 손을 видна. 벌리면은 И мы вот так вот расширяем. да. 줌 렌즈가 작동이 Вот 되죠. это функция зума, да, там она расширяет, 그래서 자세히 и 보이잖아요. поэтому мы видим все крупного очертания. 독수리의 눈이 줌 렌즈로 돼 있어요. Поэтому как раз глаза у этого орла, они в виде зума. 우리는 이제 устроенный. 스마트폰 만들어 가지고 줌 렌즈 재밌게 사용하고 있는데 Только сейчас человек недавно, да, изобрел смартфон, и мы хорошо используем эту функцию зума. 하나님은 독수리 만드실 뭐? 때부터 줌 렌즈 사용하시는 분이잖아요. Уже давно использовал вот эту функцию, сотворив орла. 우리가 웃으면서 얘기하지만 참 Конечно, мы 놀라워요. смеясь говорим, насколько это потрясающе. 그러니까 하나님이 И поэтому Бог наш 우리에게 말씀하실 수가 있어요. мог нам сказать обо всем этом. 모든 짐승에게 물어보라. Спросите у всех животных. 눈을 높이 들어 새들 공중의 새들을 봐라. Поднимите глаза высоко и посмотрите на 이 птиц. 모든 것이 누가 만들었는지 확인해 보라 그 말이에요. Проверьте, поймите, проверьте, кто же все это сотворил. 그러면 그것들이 너를 가르치리라 И 내게 보이리라 они тебя 그랬잖아요. научат, покажут тебе. 그래서 우리가 몇 가지 살펴보지만은 Мы рассмотрели несколько фактов. 그 밖에도 재밌는 것이 너무너무 Конечно, 많아요. помимо этого очень много что 근데 интересного. 중요한 거는 Но важно, 태초에 하나님이 что- 천지를 창조하시니라 что 그랬는데 вначале Бог сотворил небо и землю, сказал. 믿을 만한 증거들이 성경 속에 기록이 돼 있고 이 우리는 비블이- 확인이 가능한 시대에 살고 있다는 겁니다. Написаны все факты, в которые действительно можно поверить, и мы живем в такое время, когда можем все это проверить. 요나라는 사람이 Иона был такой человек. 불순종하고 Из-за 도망가는데 непослушания сбежал 큰 물고기 и 뱃속에 попал 들어가서 в 3일 동안 чрево 지냈잖아. в Китае, 3 дня там находился. 사람이 И вот человек, 들어가 가지고 3일 представьте, 동안 3 지낼 дня. 수 있는 큰 물고기가 뭐가 что 있겠어요? это такая большая рыба, что человек может 3 дня там находиться? 어떤 것이 있을까요? Какая же это 뭐 большая 어떤 рыба? 고기인지는 모르는데 하여튼 큰 물고기예요. Ну, это во всяком случае очень большая рыба, рыбина.
이게 가능할까요? Вообще это возможно или нет? 큰 물고기가 있어야 돼요. Значит, должна быть эта большая рыба, да, 근데 чтобы человек мог там оказаться. 흰 수염 고래가 있어요. 고래 И вот 중에서 есть такой белый кит, вот, или вообще синий кит его называют. 혹은 대왕고래라고도 해요. Это такой королевский такой, это 평균 кит синий, 평균 길이가 25m. 25 метров обычно длина его, 몸무게가 150톤쯤 돼. 평균. 150 тонн средний вес его. 더 큰 애들도 많아요. 더 큰 Еще 애들도. больше по размеру есть такие существа. 이런 물고기들이 바닷속에 И вот 있습니다. такие существа есть в море, да? 실제로 그 고래 뱃속에 들어가서 3일 며칠 동안 있다가 살아나온 사람도 있어요. И были люди, которые действительно помимо Иона попадали в чрево кита, потом несколько лет выживали и выходили. 그 사람은 고래의 윗속에 들어갔던 것 같아요. Мне кажется, 누가 아니, 요나 말고요. А помимо Иона был один человек, который 실제로 прям реально он оказался в утробе или в чреве 위 кита. 산이 계속 사람한테 Да. 막 뿜어져 А 내려오니까 там же кислота желудочная, да, эта кислота брызгала ему в лицо. 사람을 Да. 건져냈을 때 И когда- 고기 속에서 건져냈을 때 살아 있었는데 Он был живой, когда его вытащили из чрева этого кита. 그 위산 때문에 하얘져 가지고 Но он 있는데 был 생명은 весь 살아서 발견된 적도 белый, да, 있거든요. из-за этого кислоты, да, но жизнь еще теплилась в нем. 근데요. Но- 성경 보면 참 재밌는 И 게요. когда мы читаем Библию, что удивляет, 창세기 1장 한번 봐 보세요. вот в первой главе Бытия, посмотрите. первая 하나님이요 глава. 세상 만들 때 처음부터 요나가 들어갈 그 물고기도 처음부터 만들어 놨어요. Получается, когда Бог творил этот мир, Он с самого начала сотворил такую рыбу большую, чтобы Иона мог войти туда. 창세기 1장 21절. 21 стих 1 главы. «И сотворил Бог рыб больших и всякую душу животных, пресмыкающихся, которых произвела вода, породу их, и всякую птицу пернатую, породу ее, и увидел Бог, что это хорошо». 사람이 어떻게 물고기 뱃속에서 3일이나 지낼 수 있느냐고 말하는 사람들이 있을 거 아니에요. Наверняка находятся люди, которые могут сказать, как этот человек может 3 дня находиться в 그렇게 рыбе. 큰 물고기가 어디 있냐고 묻는 사람이 있을 거 아니에요. И наверняка найдутся люди, которые спросят, а есть такие большие рыбы, чтобы человек мог войти? 근데 여기 어떻게 돼 А 있어요? тут как 딱 написано. 구분해 놨잖아요. Все, разделение идет, да, мы видим здесь, 큰 물고기야. что Бог сотворил рыб больших, 물에서 번성하는 여러 고기를 또 만들어 이렇게 놓았잖아요. и помимо них еще всякие так рыб, да, Он сотворил в море. 왜 큰 물고기 따로 얘기해 Почему 놨을까요? Он как бы отделил рыб больших, Бог? 요나 이 얘기 의심할 사람 있을 것 같아서 이렇게 해놓으신 Наверное, 거예요. Бог предположил, что найдут такие скептики, как Иона, да и будут спрашивать. То есть, как это Иона мог оказаться там? 식물도 마찬가지예요. Это касается также растений. 높이가 100m 되는데 Бывают такие растения высотой 100 метров. 물을 어떻게 줘요? 물을. А как вот воду их, снабжать их водой? 그 나무 줄기 속에는요. То есть вот эти стволе деревьев, их, да, 물이 올라가는 관이 있잖아요. вот есть труба, по которой может подниматься вода. 그 물관을 Да. 통해서요 아주 И вот через эти водные 압력에 의해서 трубы 올라갑니다. 100m под 까지도. прессом эта вода может пойти до 100 метров, может подняться. Как бы 여러분 роль насоса. 씨앗이 이동할 때요. Вот когда семена вот опыляются, 식물들에게는 이게 매우 중요한 для 일이거든요. растений это очень важную роль играет. 근데요. 이 씨앗이 전파되는 것을 보면 정말 다양하게 전파가 돼요. Но когда эти семена посмотришь, как они распространяются, они очень по-разному распространяются. 바람에 의해서 благодаря ветру 나비 같은 какие-то, 곤충에 의해서도 전파가 либо как в 되고요. виде бабочек через насекомых 자기 발로 распространяются, 이동하는 것들도 있고요. либо семена сами там передвигаются. 근데 놀라운 거는요. Но что удивительно, 가장 멀리 이동하는 씨앗은 지구를 반 바퀴 정도 도는 것들도 есть 있어요. такие семена, которые очень далеко могут передвигаться, буквально на другую часть полушария могут добраться Земли. 사실은 작은 씨에서 Вы смотрите, вот с маленького семечка, да? 엄청나게 키가 큰 Да. 나무가 나오는 것도 신기한 Да? 거거든요. Удивительно, что 100-метровое дерево растет, да, это уже удивительно. 자, 그래서 하나님이 태초에 천지를 창조하시니라 Вот 그랬습니다. поэтому и сказано, что вначале сотворил Бог небо и землю. 어때요? Ну как? 필요할 만 믿을 만한 증거는 있잖아요. Доказательства же есть, на основе которых можно поверить, что это 저는 Бог сотворил. 시간 제한 때문에 최소한을 Да. 얘기한 Я вот на 거예요. минимум же говорю из-за ограничений во времени. 재판을 한다고 칩시다. Хорошо, представим, что идет суд. 태초에 하나님이 천지를 창조하시니라. Одна сторона утверждает, что вначале сотворил Бог небо и землю. 사실이냐 아니냐? Вот это правда или нет?
제가 오늘 제시한 증거가 예를 들어서 10가지라고 합시다. Хорошо, представим вот такие 10 доказательств, да, кто-то приведет, как я сегодня приводил примерно. 그러면 재판관이 어떻게 Так, и тогда 판단하겠어요? судья как будет судить? 하나님이 창조하신 것이 맞다고 판단합니다. Он будет говорить, что да, правда, что это Бог сотворил. 여러분, 어떤 사건의 증인이 한 사람만 있어도요, Вы знаете, если будет хотя бы один свидетель какого-то события, 증명이 되잖아요. все уже 근데 доказывается. 성경은요, А Библия тем более. 창조한 사실이 무수하게 Да. 기록이 돼 있다는 Огромное 거예요. количество фактов о творении Божьем 과학은 написано. 뒤따라가서 발견했을 Да. 뿐입니다. Единственное, что наука шла позади, и она уже потом обнаруживала. 그래서 성경은 사실인데 И поэтому Библия это правда, факт, 태초에 하나님이 천지를 창조하셨어요. что вначале сотворил Бог небо и землю. 그 하나님이 И 우리에게 этот Бог нам 사람은 영생을 얻기 위해서 이 땅에 왔기 때문에 говорит, что человек пришел в этот мир для того, чтобы обрести жизнь вечную. 성경을 상고해야만 된다고 И 얘기했어요. говорит, что он должен только исследовать Библию. 그리고 정말로 눈여겨서 읽어보면은 Если действительно, если внимательно читать Библию, 이건 사람의 책이 아니다라고 인정할 수 있다 그 мы 말이에요. можем признать, что это не человеческая книга. 그러니까 말씀하시는 하나님도 있다 그 말이에요. Значит, и есть Бог говорящий. 보이지 않지만 하나님이 있다는 겁니다. Невидимо Бог, но Бог есть. 여기 바깥쪽에서요. Вот если вне это помещение, 오른발 들어보세요. он скажет, 소리가 поднимите, 들려옵니다. мы слышим, да, поднимите правую ногу. 오른발 아래 5천 루블 있거든요. Потому что 각 под правой 사람마다 ногой у каждого человека есть 5000 купюра. 장난치고 있다. Мы скажем, ну 농담한다. что 뭐 за 이렇게 볼 шутки 수 такие 있죠. плоские, скажем, 근데 да? 그냥 심심하니까 Ну, поскольку скучно, 발을 이렇게 들었더니요. думаешь, поднимаешь ногу, 5천 смотришь, 루블이 а 있네요. там точно 5000 купюра. 있죠? Есть, 자, да? 근데 여기 밖에 있는 사람 봤어요, 안 А 봤어요? вот тот человек, который вне, он видел это или не видел? 본 적 없어요. Он никогда не видел. 근데 그 사람이 말했잖아요. Но он же, я этого человека никогда не видел, но 그 он же 그 말이 сказал, 사실이잖아요. и это правда, что 5천 он 루블 сказал, 있으니까. поскольку мы нашли эту купюру, да? 그러면 밖에 Значит, тот, кто там, 사람이 진짜 사람이 있다는 거 인정할 수 있어요, мы 없어요? можем признать, что это действительно там был человек, который 내가 сказал. 졸다가 들은 소리 아니라는 거 알 수 Я 있잖아요. могу знать, что это действительно я не во сне услышал эти слова. 성경을 그렇게 이해하라 그 То есть я 말이에요. говорю, что давайте вот так понимать 이런 말도 Библию, 있고 저런 말도 있는데 что много что сказано в Библии. 하나님이 만들었다는 것을 얼마든지 우리가 받아들일 수 있습니다. И сколько угодно можем принять, что Бог все сотворил. 그래서 우리가 조금 이제 오늘은 여기까지 제가 На этом 말씀을 드릴 сегодня 텐데 все. Поэтому, 성경이 하나님이 창조주라면 если действительно Бог Библия, Он Творец, 내일은 Создатель, 이제 역사를 주관하시는 통치자라는 얘기를 하실 건데 завтра будем говорить, что Бог тот, который правит историей, 하나님이 계신다는 거예요. и значит Бог есть. 그러면 Тогда 그 말씀대로 и по слову Его 거듭나야 되고 нужно действительно родиться свыше. 영생 얻어야 된다는 거는 필수적인 Да, и 거예요. жизнь вечную иметь, это просто неизбежно. 그래서 이 문제에 대해서 확실해야 됩니다. И в этом вопросе мы должны четко утвердиться. 애매한 얘기로 Да. 넘어가면 안 돼요. Нельзя, чтобы это осталось в виде какого-то абстрактного рассказа для нас, 나는 교회에 다녀요. что я, мол, хожу в церковь, 나는 하나님 да, 믿어요. я верую в Бога, 나는 세례 я 받았어요. крещенный, 나는 집사예요. Я диакон 나는 이런 церкви. 은사가 у 있어요. меня есть такие дары. 질문을 잘 들어보세요. А я говорю, да внимательно послушайте вопрос. 거듭났냐고 묻는 Я 거잖아요. же спрашиваю конкретно, родились ли 영생 вы 얻었냐고 свыше? 묻는 거잖아요. Спрашиваю, вы жизнь вечную имеете? 영생 얻지 Да. 못하고 А не имею жизни вечной. 교회 다니면 무슨 소용이에요? Какой толк ходить в церковь? 하나님 믿으면 무슨 소용이에요? Какой толк веровать в 어떤 Бога? 은사가 나타난 게 무슨 소용이에요? 또 결국 что 죽을 텐데. У тебя проявление каких-то даров, все равно ты умрешь. 그래서 성경의 질문을 정확하게 이해를 해야 Поэтому 돼요. нужно четко понимать вопрос. просто. 거듭났느냐고 하나님은 우리에게 물으시는 거고 Бог спрашивает, ты родился свыше 그 или 말은 нет? 너는 반드시 거듭나야 된다고 얘기를 하는 거고 Тем самым Бог говорит, что ты непременно должен родиться 그것이 свыше. 사실이라면 А если это правда, ты родился, 영생의 확신과 기쁨을 가지고 너는 살게 될 것이다 그 말이에요. значит, ты будешь жить, имея уверенность и радость от того, что имеешь жизнь 그래서 вечную. 그런 일이 우리 안에 Поэтому хотелось 일어나기를 бы, 바랍니다. чтобы все это, каждый из нас испытал это на себе. 사람이 많든 적든 Мало людей или много, 이미 시작했으니까 раз уже мы начали, 내일 모레 значит, 이틀이에요.
завтра, еще послезавтра 2 дня. 빠지지 말고 Не 끝까지 들어서 пропуская, до конца 이 послушайте, 성경이 정말로 하나님 말씀이고 что утвердились, чтобы, что действительно это Слово Божие, 하나님은 정말 살아계시는 분이구나. что Бог действительно живой. 일단 이렇게 믿으시기 바랍니다. Желаю 답을 прежде 찾기 всего, 바랍니다. вот так вот вы верили, нашли 그래서 ответы. 하나씩 이렇게 문제를 풀어갈 То есть 거예요. по одному мы будем вот эти вопросы раскрывать. 그래서 영생 얻으시기를 바랍니다. Кстати, 참석하신 я 모든 прежде всего 분들. все участники сегодня имели жизнь вечную. 예. 성경 한 군데만 Давайте еще одно 찾아볼까요? место только найдем из Библии. 사도행전 17장. Деяния, 17 глава. Книга Деяний, глава 17. 사도행전 17장 11절. 11 стих, страница 152. 17 глава, стих 11. Читаем вместе. «Здешние были благомысленнее фессалоникских. Они приняли слово со всем усердием, ежедневно разбирая Писание. Точно ли это так?» 자, 여기 베레아에 있는 사람들은 데살로니가 사람보다 더 신사적이라 그랬죠. Вот эти жители Верии, получается, были благомысленнее фессалоникских. 왜 칭찬받는 거예요? За что они удостоились похвалы? 간절한 말씀으로 말씀을 Они 받고 приняли со всем усердием слово 이것이 그러한가 하여 날마다 성경을 и 상고했다. ежедневно разбирали Писание, точно ли это так. 내일 모레도 마찬가지입니다, 여러분. Поэтому завтра и послезавтра то же 어떤 самое. 말씀을 찾고 살펴볼 때에 Когда мы будем какие-то местописания находить и рассматривать, 여러분은 вы должны 이것이 그러한가 하고 날마다 생각하라 그 말이에요. каждый раз должны вот думать, это действительно так или нет. То есть вас приглашаем к размышлению. 그런 사람 중에서 참으로 믿는 자가 많다는 거예요. И вот среди таких людей много людей, которые действительно правильно веруют. 예. 그래서 이런 일이 여러분 삶 속에 Желаю, чтобы в вашей жизни все это происходило. 토요일, 일요일 이틀 중에 일어나기를 Да? 바랍니다. Чтобы все это как раз это испытали мы завтра, в субботу и воскресенье. 예, 고생하셨어요. Спасибо, что выслушали. 기도하겠습니다. Давайте вместе завершим молитвой. 하나님 감사합니다. Господь, мы благодарим Тебя. 저희 가운데 함께 하시고 пребывай 참된 믿음 얻도록 Всегда с 도와주시옵소서. нами. Помоги нам иметь истинную веру, правильную. 모두가 거듭나서 영생의 기쁨 가운데 삶을 살아가도록 은혜 베풀어 И дай Твою 주시옵소서. благодать, Господь, чтобы все родились свыше, чтобы жили в радости, имея жизнь вечную. 돌아가는 발걸음도 안전하게 보호하여 И благослови нашу 주시옵소서. дорогу домой, чтобы все благополучно вернулись. 우리를 구속하시고 И во имя 부활하신 주 예수님 이름으로 Искупившего 기도드립니다. нас и воскресшего нашего Господа Иисуса Христа, возносим эту молитву. 아멘. Аминь. 예,